사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 저희에게 구원의 은혜를 베풀어 주시고 또 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, что даровал нас благодатью спасения и даешь нам жить теперь, уповая на Царство Небесное. 또한 교회 가운데 참여케 하시고 주님 중심으로 살아갈 수 있도록 날마다 일깨워 주셔서 Даже 감사합니다. благодарим, что Ты сделал нас причастниками Церкви, и каждый день пробуждаешь, чтобы мы жили так, чтобы в центре нашей жизни была всегда Церковь. 늘 주님 다시 오신다는 생각을 붙잡고 근신하고 깨어서 하루하루 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Дай навсегда, Господь, жить, держась за мысль, что Ты опять, Господь, придешь, и дай нам жить всегда, жить трезво и бодрясь. 특별히 저희에게 맡기신 복음 전하는 사명도 잊지 않도록 삶 가운데서 이루어지도록 역사하여 주시옵소서. И, Господь, дай нам не забывать о Твоей миссии, возложенной на нас, Господь, чтобы мы жили, не забывая об этой миссии. 주일에 저희들 한자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарность, Господь, выражаем за то, что этот воскресный день Ты собрал нас здесь, в одном месте. 오늘도 말씀을 통해서 새로운 마음과 새 힘을 주시옵소서. Даже сегодня через Слово, через общение дай нам новую силу, новое сердце. 우리의 남은 삶을 오직 주님의 영광을 위해서 살아가도록 힘 주시옵소서. Придай нам, Господь, силы, чтобы мы остаток своей жизни жили только для славы Твоей. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 말씀과 주님의 교회를 사모하는 심령으로 변화시켜 И 주시옵소서. меня, Господь, наших братьев, сестер, которые по разным причинам сегодня отсутствуют, чтобы они всегда имели такое стремление, Господь, Слову Твоему, к Церкви Своей. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также, Господь, наполняй нужными словами те церкви, которые расположены в разных местах. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 누가복음 8장입니다. Евангелие от Луки, глава 8. 누가복음 8장 22절부터 25절까지입니다. С 22 по 25 стихи. От Луки, глава 8, с 22 по 25 стихи. 예, 찾으셨으면 천천히 함께 Страница 읽겠습니다. 73. Если нашли, давайте медленно будем все вместе читать. В один день он вошел с учениками своими в лодку и сказал им: «Переправимся на ту сторону озера», и отправились. Во время плавания их он заснул. На озере поднялся бурный ветер и заливал их волнами, и они были в опасности. И, подойдя, разбудили его и сказали: «Наставник, наставник, погибаем». Но он, встав, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе и удивлении говорили друг другу: «Кто же это, что и ветрам повелевает, и воде, и повинуется ему?» 우리가 읽었던 본문의 사건은 25절에 있는 저가 누구인가라는 이 말씀으로 결론이 내려지고 있습니다. Вот то, что мы прочитали в отрывке, наверное, вывод как раз будет в этих словах. Кто же это в 25 стихе? 그래서 예수 그리스도가 누구인가에 따라서 우리의 삶의 모습이 달라집니다. Дело в том, что в зависимости от того, кем является Иисус Христос для нас, да, вот от этого зависит образ жизни наш, да, 본문에 будет меняться. 직접적으로 언급하고 있지 않지만 То есть в основном тексте, который мы прочитали, там нет напрямую ссылки, упоминания. 예수님은 그리스도이시고 하나님이시다는 사실을 강조하고 있습니다. Но здесь подчеркивается тот факт, что Иисус является Христом, что Он есть Бог. 그래서 이 본문은 마가복음 5장에도 마태복음 8장에도 기록되어 있습니다. Данный вот этот отрывок также упоминается в этом Евангелии от Марка 5 главе и от Матфея 8 главе. 그래서 다른 복음서에서도 같은 내용이 기록되어 있다는 것은 서로 보완적이다라는 말입니다. И то, что в разных Евангелиях описываются одни и те же события, мы должны понять, что они друг друга дополняют. 그래서 세 본문을 각각 읽어봄으로써
전체의 상황을 좀 더 정확하게 알 수 있습니다. И прочитав вот эти события по отдельности в каждой книге упомянуто, да, мы можем узнать полностью всю картину, лучше представить. 그래서 누가복음 8장을 기준으로 전체의 이야기를 다른 복음을 살펴보면서 재구성해 볼 필요가 있습니다. И поэтому, читая это события в разных книгах, но будем останавливаться больше на 8 главе. Да. Давайте посмотрим как бы заново на это событие, то есть заново структуру представить. 먼저 예수님의 제안이 있습니다. Сначала мы видим, Иисус предлагает первый. 호수 저편으로 건너가자라고 Он же 말씀하셨습니다. сказал, что давайте переправимся на ту сторону озера. 그런데 배 안에는 예수님이 타고 계셨습니다. Но Иисус сам находился в этой лодке. 마가복음 4장에는 이것을 강조해서 기록을 하고 있습니다. Как раз Евангелие от Марка в 4 главе подчеркивается именно этот факт. 예수를 배에 계신 그대로 모시고 갔다 이렇게 기록이 돼 있어요. Там написано, что Иисус находился в лодке, и они переправились. 마가복음 4장 отправились. 36절에 그렇게 기록이 돼 있습니다. 4:36 от Марка так написано. 그래서 그 다음에 이제 배를 타고 가는데 풍랑을 만나가지고 몹시 위험한 상태에 이르릅니다. Итак, они плывут, потом встречаются со штормом, сильным бурным ветром, да, и находятся в крайне опасной ситуации. 광풍이 호수로 내리치니까 배에 물이 가득하게 되었다고 이렇게 기록하고 있죠. Что на озере поднялся бурный ветер и заливало их волнами, так написано. 이 위험한 순간에 예수님은 침묵하고 계십니다. И в этой опасной ситуации мы видим, что Иисус молчит. 즉 고물에서 베개를 베시고 주무시고 계시는 거예요. То есть он находится на корме, да, и он там подушку подставил и спит. 예수님의 모습은 제자들의 모습과 전혀 반대되는 То есть мы 모습이죠. видим, что облик Иисуса Христа крайне отличается от облика учеников данной ситуации. 다급한 제자들이 예수님을 깨웁니다. То есть ученики находятся в опасной ситуации, они не знают, что делать, и они решили разбудить Господа. 제자들은 죽음의 위험을 생각했던 거예요. То есть ученики в этот момент думали об опасности перед лицом смерти. 마가복음 4장 38절에 보면은 От Марка 4:38 선생님이여 우리의 죽게 된 것을 돌아보지 там 아니하시나이까. говорит, что наставник, неужели тебе все равно, что мы сейчас умираем? 굉장히 긴급하고 절박한 순간이에요. 그들은 죽을 것 같았어요. То есть они находятся в крайне такой опасной ситуации, они не знают, что делать, да, и они думают, что вот-вот умрут. Так? 그런데 예수님께서 잠에서 깨어나시자 바람과 물결을 꾸짖으시니 잔잔하여지더라. Но Иисус, он 잠잠하여지더라. 그랬어요. проснулся, как бы он, встав, запретил ветру, волнение воды, и перестали, и сделалась тишина, сказано. 풍랑을 잔잔하게 То есть он 하셨습니다. утихомирил вот этот бурный шторм, 자, 이 사건을 ветер. 보고 제자들은 다시 한번 놀란 거예요. И увидев это событие, увидев это, ученики еще раз испугались, 이 사건을 удивились. 통해서 그들은 무엇을 봤을까요? Как вы думаете, что же они увидели через это событие, ученики? 예수 그리스도의 능력과 예수 그리스도의 신성 하나님이심을 보게 됐습니다. То есть они увидели силу Иисуса Христа, они увидели божественность Иисуса Христа. так? 예수님에 대해서는 그렇게 새롭게 깨닫는 게 있었죠. То есть они что-то новое уяснили, увидев Иисуса Христа 여기 우리 아까 얘기한 대로 в Иисусе. И как мы говорили недавно, 25절에 있는 как 것처럼 написано в 25 стихе, 서로 말합니다. они говорят друг другу. 저가 누구시길래 바닷물을 명하니까 바닷물이 도대체 순종을 А 하느냐. кто же это, что ветрам повелевает и воде и повинуется ему? 이건 간접적으로 이분이 하나님이시다라는 것, 창조주이시다는 것을 지금 드러내고 있는 겁니다. То есть тем самым они показывают косвенно, что Иисус как раз является Богом, что Он Творец. 그래서 예수 그리스도가 누구인가에 대해서 더 깊이 알게 됐잖아요. То есть мы видим, что они глубже узнали об Иисусе Христе, 그것이 끝이 아닙니다. но этим не заканчивалось. 그들 자신에 대해서도 새롭게 알게 됐어요. То есть они и о себе, да, заново что-то узнали, ученики. 예수님께서 말씀하셨죠. Ведь Иисус сказал, 어찌하여 무서워하느냐. а чего же вы боитесь, типа? 마태복음 8장에 보면은 От Матфея 5, 8 главе 제자들을 향해서 믿음이 적은 자들아 он 그랬어요. говорит, а чего же вы боялись, маловеры? 자, 제자들은 예수님을 매우 가까이 따랐기 때문에 Ученики же очень близко следовали за Иисусом Христом. 다른 이스라엘의 무리들보다 자신들의 믿음이 낫다고 생각했을 거예요. И в отличие от остального израильского народа, скорее всего, они думали или были самоуверены, что у них вера лучше. 자신들의 믿음을
좋은 믿음이라고 생각했을 수 있고 큰 믿음이라고 생각할 수 있습니다. То есть можно подумать, да, что каждый человек может подумать, что у него вера правильная, хорошая и может даже великая вера у 근데 него. 예수님께서 믿음이 적은 자들아 Но Иисус сказал, маловеры вы. 어찌 두려워하느냐? Отчего же вы убоялись? 자, 그들이 알게 된 게 뭐예요? Так что же они узнали, ученики? 자신들이 생각한 만큼 큰 믿음을 가지고 있는 것이 아니라 그들의 믿음이 보잘것없고 초라했다는 것을 알게 된 То 거예요. есть они узнали, да, что у них не такая большая вера, как они думали о себе, да, что наоборот, вера была у них жалкая и несчастная. 성경은 더 이상 기록하지 않고 있습니다. То есть Библия дальше об этом не пишет. 그러면 조금 생각을 더 해봐야 Тогда давайте 돼요. немножко поразмыслим. 그럼 제자들의 믿음은 이후로 어떻게 됐을까요? Хорошо, а после этого события какой стала вера учеников? 물론 우리는 이야기의 결말을 잘 알고 있습니다. Конечно, мы-то хорошо знаем уже заключение этого 이미 성경에 рассказа, 기록되어 있기 때문에 поскольку в Библии уже об этом написано. 제자들은 이 시련을 통해서 더욱더 믿음이 성장, 자라게 됐던 거예요. То есть через это событие, через это испытание у учеников вера выросла. Да? 그러니까 또 다른 시험과 어려움이 왔을 때 지금처럼 당황하지 않을 거다 그 말이에요. То есть когда наступят еще другие вот испытания и трудности, они больше не будут так теряться, как в этом событии. 지금까지 말씀드린 것이 이 이야기를 쭉 다시 재구성해 본 거예요. То есть то, что я сейчас говорил, я вот этот рассказ хотел как бы реструктурировать этот рассказ. 자, 이 내용들을 좀 더 우리가 함께 Поэтому- 상고해 볼 필요가 있어요. Давайте немножко еще будем разбираться в этом содержании. 비록 짧은 본문이지만은 Очень короткий отрывок. 묵상하는 가운데 우리가 배워야 될 마땅한 교훈들이 많다는 걸 Но 발견하게 если 됩니다. поразмышляем, да, мы можем подумать, что мы можем многому чему научиться здесь. 자, 예수님께서 호수 저편으로 건너가자라고 제안을 하셨습니다. Итак, Иисус предлагает, давайте переправимся по ту сторону озера. 사랑하는 제자들에게 말씀하셨어요. Эти слова он говорил любимым ученикам своим. 여기서 예수님은 목적지를 정해두신 거예요. То есть мы видим, что Иисус здесь четко определил конечный пункт назначения. Да? 목적지를 정해 주시고 그쪽으로 가자고 얘기한 То есть он 겁니다. определил конечный пункт назначения и предлагает переправиться. 세상 사람들은 А мирские люди 아무런 목적 없이 인생을 살아가고 있습니다. проживают этой жизни, не имея никакой конечной цели. 그래서 인생들은 마땅히 어디로 가야 될지 알지 못하고 있는 거예요. И поэтому не знают, вот куда движется их жизнь, куда 그런데 должна двигаться. 주님을 따라가는 성도들은 목적 있는 인생을 살아가고 있습니다. Но верующие, которые следуют за нашим Господом, они знают, что в их жизни есть определенная цель. 결국 Да? 우리는 천성을 향해서 가고 있고 В итоге мы движемся в сторону небесного града, 하나님의 영광을 함께 누리게 된다는 걸 우리는 알고 있습니다. и мы знаем уже, да, что мы вместе будем с Ним наслаждаться славой Божией. 그리고 성경을 통해서 앞으로 이 세상의 역사가 어떻게 진행될 것인가 알고 И 있습니다. также через Писание мы уже знаем, да, как будет двигаться история этого мира, как будет двигаться все дальше. 개인적으로 내 인생의 끝이 어떻게 될 것도 알고 있잖아요. И мы же знаем, да, что будет с концом моей жизни. Вот каждый человек знает об этом. 내 육체가 죽고 끝나는 인생이 아니잖아요. Что моя жизнь не такая, что плоть умрет, и на этом все закончится. 죽음 건너편에 영원한 하나님 나라에서 영광을 함께 누릴 거라는 걸 알고 Мы 있습니다. знаем, что перейдем черту смерти и будем наслаждаться с вечной славой в вечном Царстве 그러니까 Небесном. 이 땅에서부터 삶의 모습이 달라요. 생각하는 모습이 И 달라요. поэтому, уже живя на этой земле, наш образ мышления, наш образ жизни 그러니까 отличаются. 성도들은 주님을 따라갑니다. Итак, святые верующие следуют за Господом. 주님의 말씀을 순종합니다. Они проявляют послушание Слову Господа. 그리고 성령의 인도를 받는 삶을 받고 있는 거예요. 지금도. И сейчас мы живем так, что мы водимы Духом Святым. Да? 주님이 저편으로 건너가자고 했을 때 목적지가 분명했던 것처럼 Вот так же, как Господь предложил переправиться на другую сторону, Он четко знал цель назначения. 참된 그리스도인은 분명한 목적지를 가지고 인생을 걸어가고 있다는 사실입니다. Поэтому мы говорим о том факте, что истинный христианин четко знает конечную цель назначения своей жизни и движется.
주님을 따라갔는데 지금 제자들은 죽을 지경에 놓였습니다. Вот они ученики последовали за Иисусом, но тут почему-то оказывается опасная ситуация перед смертью. 이것이 하나님의 Но 방식입니다. это способ Божий. 주님은 때로는 성도를 평탄한 길로 인도하셔요. Потому что Господь иногда ведет своих святых по благополучному пути, по ровному. 그런데 때로는 몹시 위태한 위험한 곳으로도 Но 인도하신다는 걸 알 필요가 있겠죠. иногда Он ведет нас по очень опасному, рискованному пути. Мы должны знать об этом. 시편 65편. Давайте откроем 65-й псалом. 시편 65편입니다. 65-й псалом. 시편 65편 10절에서 12절. С 10 по 12 стихи будем читать, страница 598. Псалом 65, с 10 по 12 стихи. Читаем. «Ты испытал нас, Боже, переплавил нас, как переплавляют серебро. Ты ввел нас в сеть, положил оковы на чресла наши, посадил человека на главу нашу. Мы вошли в огонь и воду, и Ты вывел нас на свободу». 자, 여기 보시면은 주께서 우리를 시험하시되 우리를 단련하시기를 은을 단련함 같이 하셨다 그랬죠. Тут написано, что Ты, Господь, испытал нас, и, Боже, переплавил нас, как переплавляют серебро. 하나님의 자녀에게는 시험이 있고 연단이 있다는 걸 알 수 있죠. То есть здесь мы можем узнать, что у детей Божьих есть испытания, есть трудности, 아무도 예외가 될 수 없어요. закалки. То есть никто тут не будет исключением. 주님은 우리를 인도하시는데 시험도 주시고 단련도 하신다. 분명한 사실입니다. Это явный факт, что Господь ведет нас, но при этом у нас бывает и трудности, и испытания, и закаливания. 특별히 은을 단련함 같이 하셨다 그랬어요. И 은을 особенно вот 단련함. эта фраза, как переплавляют серебро. 은은 도가니에다가 아주 뜨거운 불로 단련합니다. То есть серебро закаливается в этом горячем горниле. 그래서 하나님의 말씀이 순전한 은과 같다고 시편은 얘기하고 И 있어요. поэтому Псалом говорит о том, что Слово Божие, оно такое чистое, как серебро 그런데 переплавленное. 흑도가니에 7번 연단한 은과 같도다. Но это как серебро, которое 7 раз переплавлено. 우리에게 시험과 연단이 있을 때 한 번만 있는 게 아니에요. И когда у нас есть вот эти вот трудности, да, проходим через закаливание, не один раз это бывает. 반복적으로 있을 겁니다. Они 반복적으로. повторно могут повторяться, 우리가 더욱더 깨끗해질 때까지. пока мы не станем абсолютно 그래서 чистыми. 그리스도인의 삶에는 시험과 단련이 있다. Поэтому есть всякие трудности и испытания в жизни 자, христиан. 어떻게? А каким образом? 11절에 보면은 12절인가요? 보면은 Вот 11 стихе, 우리를 끌어서 그물에 들게 что 하신다. ты ввел нас в сеть. 여러분, 그물에 붙잡힌 물고기 생각하면 돼요. Можно тут представить рыбы, которые попали в сеть. 그 그물에서 물고기가 빠져나오는 것이 쉽겠습니까? Как вы 어렵겠습니까? думаете, сложно будет или легко будет выпасть из этой сети рыбам? 스스로 거의 빠져나오지 Но 못합니다. вряд ли какая-то рыбка сама может выйти из этой сети, выпасть. 사람의 손으로 끄집어내야 되는 Это 거예요. нужно, чтобы человеческая рука вынула их из сети. 하나님이 우리를 그물에 들게 하셨다. 그 말이 무슨 И что 말이겠어요? означает, что ты, Господь, ввел нас в сеть? Что означает? 하나님을 의지하도록 하시고 하나님께 기도하게 하신다. 그 Это для 말이잖아요. того, чтобы мы полагались на Бога и возлагали молитвы на 하나님의 Бога. 도우심으로 그 그물에서 빠져나올 수 있는 겁니다. И мы сможем выйти из этой сети благодаря помощи Бога. 하나님을 의지하고 하나님께 기도하고 하나님의 도우심을 받는 법을 배우는 거다 그 말이에요. То есть тем самым, да, оказавшись в сети, мы учимся тому, как полагаться на Господа, молиться, и чтобы Он помог нам. 그리고 어려운 짐을 우리 허리에 두셨다 그랬어요. И посадил человека на главу нашу, то есть тяжкий груз возложил на наши плечи. 무거운 짐이지만 Это груз тяжкий, 그거를 짐을 허리에 묶고 갈 수 있을 만큼의 무게예요. но вес такой, что человек может взвалить и нести этот груз. 그래서 그리스도인 개인마다 어려운 짐이 있기 Поэтому 마련입니다. это естественно, что у каждого человека, то есть у каждого христианина есть свой груз. 주님을 따라가는 길은 만사가 형통한 길이 아닙니다. Вот этот путь, по которому мы следуем за Господом, да, он не сопровождается всякими благополучием, процветаниями, успехами. 어려움을 통과하는 길이에요. Этот путь через трудности как раз. 마음은 평안할 수 있어요. Хотя на душе может быть спокойно, 그렇지만 мирно, 어려움은 있어요. но трудности-то есть. 이것이 우리가 가는 길입니다. Этот путь, по которому мы идем. 자, 허리에 두셨고 Итак,
на главу 자, нашу, 그다음에 то есть на плечи. 사람들로 머리 위로 타고 가게 하셨다. То есть посадил на чресло и далее. Посадил человека на главу нашу. 사람들이지요. То есть посадил человека. 사람들 가운데 살게 하신 거예요. Это означает, чтобы мы жили среди людей. 특별히 구원받은 사람을 교회로 인도하시잖아요. Особенно спасенный человека он приводит же в церковь. 구원받은 걸 제외하고는 너무나 다른 사람들이 모여 있고 너무나 내 마음에 안 드는 사람들이 모여 있을 거예요. То есть за исключением одного общего, что мы все спасенные, да, но в церкви собираются слишком разные люди. 그 교회 안에서 여러분은 무엇을 기대하십니까? И что вы ожидаете, находясь в этой церкви? 사랑? Любви ожидаете? 사랑해야지요. Да, любить надо, 그런데 즉시 사랑할 수는 없어요. но тут же невозможно любить. 사랑을 위해서도 상당한 훈련과 연습이 А для 필요합니다. того, чтобы любить, на самом деле требуется большая тренировка, да, и 자. упражняться нужно в этом. 처음에 구원받고 교회 안에 들어오면은요, 사람들이 굉장히 기쁨으로 환영해주고 좋아해주잖아요. Вот когда человек только получил спасение, он теперь живет в церковной жизни, люди прекрасно его принимают, приветствуют его, да, 자, 그 다음에 어떤 일 хорошо. 벌어져요? А потом что может происходить? 사람들이 내 머리 위로 타고 다녀요. 밟고 다니기 시작해요. То есть 그죠? люди могут сесть на мою голову, они будут топтать и ходить. Ну, это может быть. 교회 안에서 То есть внутри церкви, 내 주장이 꺾이고 вот когда я уже не могу настаивать на своем только, 내 의견이 무시가 되고 когда мое мнение игнорируется порой, 개인적으로 자존심이 상하고 и вот лично, допустим, мое самолюбие будет задеваться сильно, 이런 일들이 있다 그 то есть 말이에요. вот это будет происходить. 대개는 Может. 그런 일을 경험합니다. То есть в основном мы все прошли через это. 이상하다, 이상한 일 당한 게 아니라 Поэтому не надо говорить, что это странно. 당연히 있을 일을 겪은 거예요. То есть мы проходим через то, через естественно, что мы должны пройти. 네, 사람들이 머리 위로 타고 다니게 하셔요. Потому что действительно люди могут сесть на голову и ходить. 왜? А почему? 하나님은 나를 낮추시고 또 Это 낮추셔요. Бог допускает тем самым, чтобы смирить и смирить меня еще раз. 낮은 곳에 하나님의 은혜가 임하기 때문입니다. Потому что Божья благодать присутствует в смиренном, то есть в таком месте. 마음이 높은 곳에는 하나님의 은혜가 없습니다. Там, где возвышается сердце наше, нет Божьей благодати. 그 다음에 불과 물을 통해 간다 그랬어요. И ты вывел, мы вошли также в огонь и воду. 실제로 불 속으로 들어가는 거예요. То есть реально мы входим в этот огонь, 물 속으로 들어가는 거예요. входим также в 엄청난 воду. 고난이죠. То есть речь идет о больших испытаниях. 자, 다니엘의 세 친구는 불 속으로 들어갔잖아요. Ведь три друга Даниила, они вошли в этот огонь. 그렇지만 머리털 하나도 그을르지 않았다고 되어 Но 있습니다. написано, что ни один волос у них не был сожжен. 엄청난 환란 속으로 들어갈 수도 То есть мы 있어요. можем войти в это страшно какие-то испытания. 시편 бедствия. 22편에 한 목자가 양을 인도할 때에 В 22-м псалме, как говорится, что как пастырь ведет овец своих, 사망의 음침한 골짜기로 인도해 и 가는 долина 거예요. смертной тени он может вести. 죽을 수도 있어요. То есть можно и умереть. 그런데 왜 그 получается. 골짜기로 А 내려가요? тем не менее, почему же он ведет в эту долину? 그것이 꼴이 있고 물이 있는 곳으로 가는 가장 짧은 길, 지름길이었던 Потому что это 거예요. кратчайший путь, чтобы попасть на злачную пажить и воды тихие. 우리가 구원받았지만은 Мы получили спасение, 깨끗하지 않은 많은 것들이 있습니다. но при этом есть много что нечистого, много. 이것을 이렇게 해야 된다, 이건 하지 말아야 된다라고 말씀하시지요. Когда говорится, что надо вот так делать, это нельзя делать, 그런데 말씀보다 더 빠른 길이 뭘까요? но больше у нас быстрее ноги на что, чем на слово, слушание слова. 어려움을 통과하는 거예요. То есть 어려움을 мы должны 통과하는 거. проходить через трудности. 어려움을 통과하면 즉시 바뀌거든요. Когда проходит через трудности, он тут же меняется. 그 하나님께서 그런 방식을 택하신 То есть 거예요. Бог избирает для нас вот такой 그런데 способ. 목적지는 어디예요? Но конечная цель назначения где, тем не менее? 목적지를 못 봐버리면 아무 소용 없어요. Если мы не видим перед собой конечную цель, все бесполезно. 여기 뭐라고 기록되어 И что 있습니까? тут написано? 마침내 풍부한 곳에 이르러 И ты вывел нас на свободу. 마침내 풍부한 곳에 들이셨다 То есть, 그랬어요. наконец-то ты вывел нас там, где есть изобилие. 사도 바울이 말하잖아요. И апостол Павел говорит, 내가 풍부에 처할 줄도 알고 궁핍에 처할 줄도 알고 일체의 비결을 배웠다는 거예요. то есть он узнал вот этот секрет жизни, да, он был и в богатстве, и в нищете.
그 모든 것을 통과한 다음에 어떤 상황이라도 흔들리지 않는 겁니다. То есть, когда проходишь через эту ситуацию, что бы ни случилось, ты уже не расшатываешься. 구원 받은 것으로 끝내는 게 아니에요. Поэтому не заканчивается только тем, что ты получил спасение. 아이가 태어나면 Если ребенок рождается, 정상적으로 да, 자라가야 то есть 되잖아요. он нормально, он должен расти. Так? 어른이 되어서 스스로 자기 일을 할 수 있어야 И 되잖아요. повзрослев, он должен жить самостоятельной жизнью. 그리스도인도 마찬가지예요. Поэтому и христиане то же самое. 구원 받은 걸로 끝난 거 아니에요. Мы не заканчиваем только тем, что получили 아직 가야 спасение. 될 길이 멀어요. Еще путь впереди еще большой, 아이들이 그 длинный. 나이마다 겪는 어려움들이 있는 것처럼 Вот так же, как у ребенка по возрасту есть свои трудности, 그리스도인도 и 마찬가지예요. у христиан то же самое. 신앙이 정말로 견고하게 되고 안정된 상황에 이르려면 И чтобы дойти до такого состояния, чтобы вера была крепкой, прочной, безопасной, 이와 같은 하나님의 시험과 연단을 통과해야만 되는 거예요. нужно, остается только одно, проходить через вот подобные ситуации и закалки. 마지막 시대의 교회는 И поэтому церковь последних времен 이런 게 없는 거예요. вот как раз не имеет этого, не 그래서 имеют. 모든 것이 풍성하다고 생각하는 И 거예요. думают так, что все в изобилии, везде, во всем. 성경도 가장 잘 아는 시대일 거예요. И, наверное, 마지막 때는. последнее время это такое время, когда Библию лучше всех знают люди. 사람들이 빨리 왕래하면 지식이 더한다고 И сказано, что 말씀하셨으니까요. знание прибавится, когда люди будут быстро 우리 передвигаться. 시대는 И поэтому в наше время, 교회사 속에서 성경을 가장 잘 아는 시대라는 걸 아십니까? знаете ли вы, что если взять историю церкви, это время, когда люди лучше всех знают Библию. 그런데 Да. 슬프게도 Но, к несчастью, 그 아는 말씀을 가장 빈약하게 경험하는 시대라는 것도 아십니까? также знаете ли вы о том, что то слово, которое познали, меньше всего мы испытываем в своей жизни. 그래서 Слабо. 라오디아 교회의 첫 번째 하신 말씀이 뭐예요? Поэтому первые слова, обращенные к Лаодикийской церкви, какие? 불로 연단한 금을 사서 Купите золото, закаленное в огне. 고난과 시험으로 단련된 믿음을 가지라는 거예요. То есть имейте в виду, вы должны иметь веру закаленную, да, которая прошла через трудности и скорби. 그러니까 주님은 불로 연단한 금을 가진 그와 같은 믿음을 기뻐하시고 좋아하시는 Поэтому 겁니다. Господу Богу угодно, да, вот эта вера, которая прошла, закалилась через огонь. 구원받은 거 잘하셨어요. 좋아요. Замечательно, что получили спасение. 그런데 불로 Но нужно еще, 연단한 금을 사라고 하셨습니다. что Господь говорит, что нужно купить золото, закаленное в огне. 단단히 마음 먹고 주님 따라갈 생각을 해야 되는 거예요. То есть нужно твердо решиться, да, и следовать Господу, с готовностью следовать за 이런 Господом. 것들을 전혀 생각하지 않고 따라가니까 당황하는 거예요. Обо всем этом не думая, следуя за Господом, поэтому теряются. 그리고 이해되지 않는 것이 많이 생기는 거예요. И возникает много что непонятного в ее жизни. 자, 불로 연단한 И 금입니다. поэтому золото, закаленное в огне. 마침내 풍부한 곳에 이르릅니다. И, наконец, ты вывел нас на свободу. 그래서 전도서 7장 14절 보시면은 Если посмотреть Екклезиаст 7:14, 전도서 7장 Екклезиаст 14절 7:14 открываем. Страница 671. Читаем. 14 стих. «Во дни благополучия пользуйся благом, а во дни несчастья размышляй. То и другое соделал Бог для того, чтобы человек ничего не мог сказать против него». 자, 믿지 않는 사람에게도 Даже неверующему человеку 형통한 날도 있고 공고한 날도 있어요. Бог говорит, что есть дни счастья и несчастья. 그런데 그리스도인에게도 Но 마찬가지입니다. оказывается, и у христиан то же самое. 형통한 날도 있고 공고한 날도 있어요. Что есть несчастье, есть дни блага. 그래서 형통한 날에는 기뻐하고 И в успешные дни ты радуйся. 공고한 날에는 생각하라 그 А в дни 말이에요. несчастья размышляй, 왜 написано. 인생이 이렇게 공고한지 생각해 보라 그 말이에요. Подумай, почему жизнь такая несчастная? 그리스도인도 마찬가지예요. Поэтому и христиане то же самое. 내가 하나님의 자녀가 되었는데 Вот я стал ведь детем Божьим. 왜 이러한 어려움이 오는가 생각해 보라 그 말이에요. Почему в моей жизни приходят такие трудности, да? То есть поразмышляй. 생각 빼면은요 А когда человек будет думать, 큰일 납니다. 큰일 나요. 큰일 나. может случиться 문제 беда. 생겨요. Проблема 그래서 может. 항상 모든 인생의 길에서 생각하는 사람이
복된 사람이 될 수 있어요. Если человек не думает, и поэтому благословенный человек тот, который всегда размышляет во всех путях своей жизни. 호수 저편으로 건너가자 그러셨어요. Переправимся на ту сторону озера. 주님은 각 사람이 주님과 교제하기 원하십니다. То есть Господь хочет, да, общаться с каждым человеком. 그리고 성도들이 그런 어려움들을 서로 갖고 있기 때문에 서로 기쁨과 어려움을 갖고 있기 때문에 이런 것들을 함께 나누는 것을 좋아하셔요. И поскольку у каждого верующего человека есть свои трудности, есть какие-то хорошие что-то, да, любят они общаться, разделять это между собой. 주님과의 친밀한 교제, Когда ты имеешь близкое отношение с Господом. 형제 자매들과의 신앙의 교제를 통해서 얻은 힘을 가지고 인생길을 걸어가라 그 И ты 말이거든요. общаешься с братьями и сестрами там, о вере, да, обретаешь силу, поддержку и идешь по жизненному пути. 처음에는 순탄한 곳으로 이끌어 가십니다. Сейчас сначала Господь Бог ведет по благополучному пути, да. 그런데 시간 지나면 어려운 곳으로도 이끌고 가시는 걸 아셔야 Но 됩니다. знаете ли вы, что со временем Господь, когда наступает определенное время, Он также ведет нас в трудности. 아가서에 보면은 И песни песней, 자, 신랑이 신부에게 말합니다. когда жених говорит невесте, да, 나의 사랑 어여쁜 자여 나와 함께 가자. говорит, что возлюбленная моя, пойдем со мной вместе, 지금 приглашает. 들에는 꽃이 만발하고 새가 지저귀고 있다는 А вот 거예요. сейчас на полях цветы во всем цвете, и птицы щебечут там. 어때요? 꽃이 많이 핀 들판으로 새들이 지저귀는 들판으로 가는 것이 어렵습니까? 매우 기쁜 일이지요. А что сложно, что ли, идти по полю, где там цветы цветут, да, птички щебечут? Конечно, это очень благополучный, легкий путь. 그 신랑은 이렇게만 요구하는 게 아니에요. Но жених требует не только этого. 아가서 4장 8절에 보면은 А песни песней 4:8. 레바논에서부터 나와 함께 가자. То есть от Ливана вместе со мною 자, пойдем. 어디까지 가자고요? И докуда нужно было идти? 헐몬산 꼭대기까지 가재요. До 헐몬산 вершины 꼭대기. горы Ермон приглашает идти. 헐몬산은요, 이스라엘 북쪽에 있는 가장 높은 산이에요. А гора Ермон – это самая высокая гора в Израиле, находящаяся на севере страны. 아가서 4장 8절에 그렇게 돼 있어요. В книге «Песни песней» 4 главе 8 стихе так написано. 찾아보시겠어요? Давайте найдем. «Песни песней» 4:8. Страница 677. 8 стих читаем. «Со мною с Ливана невеста, со мной иди с Ливана, спеши с вершины Аманы, с вершины Синира и Ермона от логовищ львиных, от гор Барсовых». 아마나 스닐 높은 곳이거든요. То есть Синир и Аман – это высокие, имеют вершины, горы. 그런데 헐몬산 꼭대기까지 가자 그 Но 말이거든요. когда говоришь, что давай спеши до вершины этого Ермона, 자, 처음에는 이렇게 말씀 안 하셔요. вначале так не было сказано. 2장 10절에 보면 이렇게 돼 있잖아요. Потому что во 2 главе 10 стихе так написано. 나의 사랑 어여쁜 자여 일어나서 함께 가자. «Встань, возлюбленная моя, прекрасная моя, выйди». 겨울도 지나고 비도 그쳤고 지면에는 꽃이 피고 새도 노래하고 지저귀는구나. Вот зима уже прошла, дождь миновал, перестал, цветы показались на земле, и птицы поют там. 자, 이곳으로 가자 То есть 그랬잖아요. в это место он приглашает. 쉽게 갈 수 да? 있는 곳이요. 쉽게 갈 수 있는 Туда, где 곳. можно легко попасть. 그렇지만은 헐몬산 когда- 꼭대기까지도 가자고 하시는 Но также 거예요. предлагает ведь идти до вершины Ермона. 왜? 비도 맞고 바람도 맞아야 돼요. Нужно и сквозь дождь пройти, через ветры. 인생이 햇빛 가득하진 않아요. Поэтому наша жизнь, она не полна только вот из солнечного света. 사람들과 대화를 해보면은 Когда с людьми пообщаешься, 인생 중에 많은 고난을 겪은 어려움을 겪은 사람과 대화를 하는 것과 아무런 어려움 없이 산 사람과는 달라요. 깊이가 달라요. все равно глубина жизни, да, отличается от тех людей, которые говорят, что у них было все благополучно, или те люди, которые говорят, что у них жизнь была полна трудностей, скорбей. 주님은 사망의 골짜기뿐만 아니라 헐몬산 골짜기도 가자고 했습니다. То есть Господь приглашает идти не только по долине смертной тени, но также дойти до вот этой вершины Ермона.
주님이 가자고 하는 곳에 가는 것이 신앙이에요. Поэтому наша жизнь – это когда мы идем туда, куда приглашает нас Господь. 주님이 머무르자고 하는 것에 머무르는 것이 신앙입니다. Также вера, когда Господь говорит, давайте остановимся здесь, и мы останавливаемся. 주님의 제안을 받아들이고 주님을 따라가는 것이 신앙생활이에요. Духовная жизнь, когда мы принимаем приглашение или предложение от Господа и следуем за Ним. 그런데 너무 염려하지 마세요. Но давайте не будем сильно переживать. 하나님이 아브라함에게 부모, Когда, 친척, 아비집을 떠나서 갈대아 우르로 가라고 했잖아요. когда Бог сказал Аврааму, да, оставить свою землю, родство и исследовать Урию халдейскую, 자, 아브라함 혼자 가라고 했습니까? то есть это было предложено одному Аврааму идти. 여기 중요한 사실이 하나 있는데 Здесь мы даже заметить очень важный факт. 아브라함이 길을 떠났을 때에 Вот когда Авраам отправился в путь, 함께 가신 분이 계셔요. был тот, который был вместе с ним. 주님이 함께 То 가신다고요. есть сам Господь отправился с ним. 그러니까 주님이 가라고 하는 곳에 갈 때는 항상 주님이 같이 가신다는 걸 아셔야 됩니다. Поэтому давайте будем знать, да, что если Господь велит нам куда-то идти, что Он всегда сопровождает нас. 마가복음 4장 36절. Давайте посмотрим от Марка, 4 глава, 36 стих. 4 마가복음 4장 36절입니다. глава, 36 стих. Страница 42 от Марка 4:36. «И они, отпустив народ, взяли его с собою. Как он был в лодке, с ним были и другие лодки». 예수를 배에 계신 그대로 모시고 갔다 그랬잖아요. То есть, как Иисус был в лодке, так и они отправились 자, с ним. 배에는 예수님이 타고 계십니다. То есть, в лодке находится Господь Иисус. 우리의 영혼을 배라고 한번 생각해 Вот 보세요. представим, что наша душа и есть лодка. 구원받기 전에는 До получения спасения. 내가 주인이었어요. 배의 주인. То есть, я был, да, хозяином этой лодки. 그런데 Но, 구원을 받으면 но уже после получения 배의 спасения 주인이 바뀌는 거잖아요. хозяин лодки меняется. 예수님이거든요. Это уже Иисус 그래서 будет. 예수님이 배 안에 탔다. 내 영혼 가운데 예수님이 주님으로 와 계신다 그 말이에요. То есть он был в лодке, это означает, что в мою душу приходит как господин, как хозяин сам Иисус. 주인은 예수님이시죠? Итак, господином хозяином является Иисус Христос. 그럼 나는 누구예요? 나는 А я тогда кто? 예수님을 따르는 조수예요. 조수. То есть я являюсь помощником, следующим за Иисусом Христом. 이것이 구원받은 사람의 영혼의 상태입니다. Вот это и есть состояние души спасенного 내 человека. 영혼에 예수님이 주인으로 계시고 То есть Господь является хозяином моей души, 나는 그 주인의 명을 따라가는 조수, 종으로 있다 그 말이에요. а я являюсь помощником, который выполняет все повеления моего хозяина, да, то есть я его слуга. 이걸 말하고 있는 성경이 어디죠? И в каком месте Библии написано об этом? 갈라디아서 2장 20절입니다. Галатам 2:20. Послание Галатам, 2 глава, 20 стих, страница 230. 같이 읽어보겠습니다. Читаем вместе. «И уже не я живу, но живет во мне Христос, а что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». 자, 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다. То есть я был сораспят со Христом, 우리는 그리스도와 то есть 연합했습니다. мы соединились со Христом, 그리고 우리는 그리스도 안에 있는 и мы 거예요. уже во Христе Иисусе 자, находимся, 그러니까 이제는 и теперь ныне 나는 уже 죽었어요. я уже умер, 그리고 내 안에서 그리스도가 사셔요. и теперь живет во мне Христос. 자, 이걸로 끝나면 큰일 Но 납니다. будет огромная беда, если только завершим вот этим 나는 죽기만 한 거 утверждением, 아니에요. что я не только ведь умер, 죽고 살아났어요. я был мертв, но ожил. 그래서 여기 그 하반절에 보면은 И во второй половине здесь дальше. 내가 육체 가운데 사는 것은 그랬잖아요. А что ныне живу во плоти. 예수 그리스도와 함께 죽었을 뿐만 아니라 함께 부활해서 살아있다 그 То 말이에요. есть я не только умер со Христом, но я вместе воскрес. Я теперь живой. 그래서 이제는 내가 육체 가운데 사는데 И вот я теперь живу во плоти. 왜 살아요? А для чего живу? 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 몸을 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라 То 그랬잖아요. теперь живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за 자, 내 меня. 안에 누가 삽니까? И теперь кто во мне живет? 예수님이 사셔요. Господь Иисус. 성령이 사신다고. Живет Дух Святой. 그런데 또 누가 살아요? А еще кто живет? 나도 살아요. И я живу еще.
근데 누가 주인이에요? А кто является господином, хозяином? 성령 Дух 하나님이 Святой, 주인이에요. Дух Божий 그리고 나를 является, 인도해 가셔요. и Он ведет 그럼 меня. 나는요? А я? 육체 안에서 살아난 나는 성령을 쫓아서 행하는 거예요. 뒤따라가면서. Если я уже воскрес во плоти, теперь, то есть я живу по плоти, но я следую за этим Духом Святым. 이것이 그리스도인의 영혼의 상태입니다. Вот это состояние души христианина. 그러니까 하나님이 다 해주신다가 틀린 말이 되는 Поэтому 거예요. неправильно, когда говорят, что Бог за меня все сделает. 하나님은 내 목도 남겨주신 거예요. То 내 есть Бог 목도. оставляет еще мою долю также. 구원받을 때는 하나님이 다 해주셨어요. Хотя, когда получал спасение, Бог за меня все сделал. 구원받은 다음에는요. Правда, уже после получения 하나님이 спасения. 다 해주시는 것이 아니에요. Нет, Бог уже все не делает за меня. 하나님이 앞서서 행하시고 То есть впереди сначала Бог что-то делает, 내가 할 수 있는 목도 남겨두시는 но 거예요. оставляет мне мою участь долю, что я могу сделать. 나는 주님을 따라가면서 내가 할 일을 다 해야 되는 И 거예요. поэтому, следуя за Господом, я должен сделать все, что я могу сделать. 이것이 신앙생활입니다. Это есть наша духовная 그래서 жизнь. 이 갈라디아서 2장 20절을 잘못 이해해서 많은 잘못된 가르침들이 나오는 거예요. Правда, не так поняли, люди некоторые не так понимают 2.20 Галатам, да, неправильно используют, и неправильное учение это выливается. 자, 주님이 배 안에 주인으로 계십니다. Итак, Господь, как хозяин, пребывает в лодке, 그러면 이 배는 파선할 수 있어요, 없어요? и тогда эта лодка может потерпеть кораблекрушение. 파선될 수 없습니다. И она не может потерпеть крушение. 어떤 큰 파도가 몰려와도 파선되지 Вот какие 않습니다. бы высокие, большие волны, да, не нагрянут, она не может утонуть. 예수님이 배에 계신다는 이 사실로 우리가 알 수 있는 분명한 가르침이 하나가 있는데 Есть одно учение, через которое вот, мы можем узнать через эти слова, что Иисус был в лодке. 성도의 성도는 영원히 안전하다. Что вот верующие, святые, они будут навечно на надежной ситуации. 그래서 영원한 안전입니다. То есть 영원한 речь 안전. идет о вечной безопасности. 또 다른 말로 하면은 Другими словами, 성도는 주님 앞에 설 때까지 끝까지 견디는 거예요. 끝까지. то есть до конца претерпевают святые, пока не предстанут перед Господом. 하나님께서 인도해 주시기 때문에 Почему? Потому что Бог будет вести его. 이 사실을 아는 것이 중요하겠지요. Это же важно знать об этом факте. Так? 시련은 주십니다. То есть испытание Он дает, 근데 멸망은 없습니다. но погибели нет. 그러니까 하나님의 자녀는 절대로 멸망이 없는 거예요. Поэтому у детей Божьих никогда нет погибели. 대표로 이스라엘 사람들 Вот пример. Израильский народ. 여러 가지 징계를 받았지만은 Сколько Бог их наказывал по-разному. 그들이 역사 속에서 사라지지 Но 않습니다. ведь в истории они не исчезли, не исчезают. 역사가 끝날 때까지 그들은 То 존재합니다. есть они будут существовать до скончания истории. 왜? Почему? 하나님이 선택한 백성, 증인이기 때문에 그런 거예요. Потому что это избранный Божий народ, он поставлен быть 자, свидетелем. 그리스도인은요. А христиане, 성령이 우리 안에 와 계셔요. Дух Святой пребывает внутри 배에 нас. 주님이 타고 Да? 계신 것과 Это 똑같아요. то же самое, что Господь находится в лодке. 어떤 비바람이 불어도 Какой бы дождь и ветер ни дули, 이 배는 파선하지 да, то есть 않습니다. не были, лодка не утонет. 쉽게 말하면 Другими словами, 한 번 구원받은 사람은 однажды получивший спасение, 그 구원이 진실한 것이라면 если по-настоящему получил спасение, 결단코 이루어지지 않는다 그 никогда 말이에요. не потеряет ее. 이것이 성경의 이거. 확고한 가르침입니다. Это вот твердое учение Библии. 그래서 우리의 실족함을 하나님이 허락하지 않아요. То есть Бог не допускает, чтобы мы приткнулись. 우리 영혼을 살리신 하나님은 Бог, который оживил наш дух, 우리의 실족함을 결단코 허락하지 않는 분이라고 시편 65편에 기록이 되어 있습니다. никогда не допускает, чтобы мы приткнулись. Об этом написано в 65-м псалме. 우리가 이미 잘 알잖아요. 쉽게 기록된 요한복음 Вот мы хорошо знаем, да, вот то, что написано в Евангелии от Иоанна 10장 28절. 10:28. 내가 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 않을 터이요. И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек. 너무나 분명한 Ну, это 말씀이잖아요. же четкие, ясные слова. 영생을 줬는데 영원히 멸망 안 한다. Что дал нам жизнь вечную, и не погибнут вовек. 여러분 성경을 볼 때에 Поэтому, дорогие, когда вы читаете Писание, 애매한 말이 있어요. 애매한 если 말. есть какие-то туманные, непонятные 마치 우리가 слова, 구원을 잃어버릴 것처럼 느껴지는 구절들이 있단 вот не 말이에요. такие совсем четкие слова, и кажется, что ты читаешь, и что мы можем потерять спасение, кажется. 성경 해석의 법칙 중에 Но среди вот принципов толкования Библии, так, 분명한 말씀이 있고 애매한 말이 있으면 вот если есть
ясные, четкие слова, и есть слова не совсем понятные, 어떤 것을 붙잡는다. за что мы должны держаться? 분명한 말씀을 За 붙잡는다. те, 분명한 которые 말씀. четко и ясно поясняют. 그것이 성경을 해석하는 법칙이에요. Это есть 방법이에요. принцип, способ толкования или разъяснения Библии. 그러니까 어려운 말을 붙잡고 고민을 하지 마세요. Поэтому не надо мучиться, терзаться, держать за непонятные слова. 무게를 단다면 Если взвесить их, 분명하게 하신 말씀이 무게가 훨씬 더 나가는 거예요. то есть намного тяжелее будут слова, которые четко и ясно поясняют 아니, нам. 여기 쉬운 말 있잖아요. Вот смотрите, тут простые слова понятные есть, 영생을 준다 그랬죠? что даю им жизнь 누구에게 вечную. 영생을 줍니까? Кому дается жизнь вечная? 요한복음 3장에 예수님이 니고데모하고 대화할 때 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없다고 말했습니다. Иоанна 3 написано о том, что Иисус, как Иисус общался с Никодимом, сказал, что никто не родится свыше, не войдет в Царство Божие. 그런데 우리가 가지고 있는 이 육신의 생명 가지고는 영원히 살 수가 없어요, 거기에서. Но вот здесь, вот, в этом свете, значит, имея плоть, сейчас мы живем с этой плотью, мы не можем жить вечно. 그래서 да? 거듭날 때에 새로운 생명을 주셔요. И поэтому, когда человек рождается свыше, ему дается жизнь 이것이 новая. 영원한 Да? 생명이에요. И это есть жизнь вечная. 성경을 기록한 목적도 영원한 생명을 주시기 위함이거든요. Также Писание нам написано для чего? Для того, чтобы дать эту жизнь вечную. 너희가 성경에서 영생을 얻거니와 너희가 이 성경에 대해서 상고한다 То 그랬잖아요. есть исследуйте Писание, ибо через них вы будете иметь жизнь вечную, написано. 성경을 상고하는 목적이 영생 얻기 위한 거다 그 То есть для 말이에요. чего мы исследуем Писание? Чтобы в итоге иметь жизнь 그래서 вечную. 영원히 멸망 안 한다는 И не 겁니다. погибнут вовек, сказано. 아무도 아버지 손에서 빼앗을 자가 없으니까 И никто не похитит их из руки моей, то есть отца. 그 거듭나야 된다는 말의 결론이 뭐냐면은 영생 얻는 걸 얘기하는 거예요. А что является 거듭난 결과로. заключением? Да, для чего получаем рождение свыше, чтобы иметь жизнь вечную? 그래서 영원히 멸망 안 한다. И не погибнут вовек. 그래서 분명한 말씀을 붙잡으세요. То есть 분명한 нужно 말씀. держаться за четкие ясные слова. 이게 무슨 의미일까? Что это означает? 일단 내가 그리스도 안에 들어가면 Если я уж войду в Иисуса Христа, 항상 그리스도 안에 있게 될 것이다 그 말이에요. я всегда буду пребывать во Христе Иисусе. 내가 받은 성령으로 말미암아서 하나님의 양자가 됐어요. Вот через Духа Святого я стал усыновленным детем 하나님 Божьим. 자녀가 Да? 됐어요. То есть стал детем Божьим уже. 하나님의 자녀는 마귀의 자녀가 될 수 없다. А дети Бога не могут стать детьми дьявола. 성령이 주어지면 И когда Дух Святой дается, 그 은혜로부터 절대로 떨어지지 않는다는 то есть 얘기예요. я уже никогда не отойду от этой благодати. 하나님이 불러서 생명으로 인도하는 좁은 길에 들어섰어요. Вот Бог призвал нас, да, и мы встали на узкий путь тесный. 그들은 지옥으로 떨어지지 않는다는 말입니다. Это говорит о том, что эти люди уже не упадут в ад. не 주님 피로 попадут. 씻음을 받았고 의롭게 된다면 Если человек омыт кровью Иисуса Христа и стал праведным, 심판날에 주님의 손에 붙들려 있기 때문에 심판 안 받는다 그 말이에요. то поскольку он в руках 안전하다 그 말이에요. Господа, он будет в безопасности на суде уже. 주의할 점. На что обратить внимание? 이 영원한 안전은 Вот эта вечная безопасность 세상적인 사람, 불경건한 사람과는 아무 상관이 없어요. не имеет никакого отношения к мирскому человеку или нечестивому. 오직 거듭난 사람에게만 해당되는 То есть 말입니다. эти слова относятся только рожденным свыше людям. 거짓 신앙 고백자하고 아무 상관없어요. То есть не имеет никакого отношения к тем людям, которые ложно свидетельствуют о вере своей. 형식적인 신앙에 사로잡힌 위선자하고는 아무 상관도 없는 И не 말이에요. имеет отношения никакого к лицемерному человеку, который держится за формальную веру. 이것은 그리스도인의 특별한 권리에 해당하는 Но 겁니다. это относится к особому праву только христианину. 오해하지 마세요. Но тут нужно правильно понимать. 끝까지 견딜 것이라고 말을 할 Вот 때에 когда мы говорим, что претерпит до конца, 그러면 그들은 한순간도 죄에 빠지지 않을 것이다 라는 말이 но 아니에요. здесь не имеется в виду, что этот человек никогда не будет грешить, там, никакой 영원히 момент. 안전할지라도 Даже если он имеет вечную 이 безопасность, 땅에 사는 동안은 완전하지 않기 때문에 но поскольку живет в этом мире, он не будет полностью совершенным. 거룩을 추구하고 사는 건 틀림없지만 Это верно, он старается жить, стараясь достигать этой святости. 이 땅에 사는 성도는 아무도 완전한 거룩을 가지고 있지 않아요. Но святые, живущие на этой земле, никто не застрахован от того, что он будет жить только святой 자, жизнью. 노아는 Вот Ной, 술 취했잖아요. он же опьянел.
노아가 의인인데 술 취했어요. Он был же праведный человек, как он мог опьянеть? 아브라함은 다급하니까 거짓말을 2번이나 했어요. Аврааму своей пользы нужно было 2 раза тут же соврать для своей пользы. 사라가 내 누이다고 Он 얘기하잖아요. про Сару говорит, что это сестра 한 моя. 번도 아니고 2번씩이나 Да, и не раз, 똑같이. а дважды одну и ту же ложь он сказал. 롯은 의인이지만 타락한 소돔성에서 살았잖아요. Лот же был праведником, но он жил в этом падшем городе Содоме. 위치가 잘못됐잖아요. Уже 분명하게. местоположение было явно 그는 неправильным. 아브라함과 헤어져 분리해서는 안 됐던 겁니다. Он не должен был отделяться от Авраама, 하나님이 расставаться с ним. 아브라함을 통해서 역사하고 있기 때문에 어떤 일이 있어도 아브라함에게 붙어 있어야 되는 거예요. То есть Бог же работал через Авраама, да, и в любом случае он должен цепляться за Авраама и жить. 야곱은 아버지 속이잖아요. И Яков обманывает отца своего. 모세는 매우 경솔하게 얘기하잖아요. А Моисей очень так легкомысленно говорит. 자기가 자기 민족을 스스로 자기 힘으로 구원할 수 있다고 생각했지만 살인자가 되고 말아요. То есть вначале он думал, что он сам может спасти свой народ, но в итоге чем закончилось? Что он убил человека. 다윗은 간음하고 살인했어요. А Давид совершил прелюбодеяние, убил человека. 솔로몬은요. А Соломон 말년에 우상숭배에 в 빠졌어요. конце года своей жизни он вообще пал в идолопоклонство. 히스기야는요. Езекия. 자기가 어떤 사람인지 잊어버리고 Он забыл о своем кем он является. 바벨론 사람들이 오니까 자기 재산 자랑했잖아요. И вот тем, которые приехали из Вавилона, он хвастался своим состоянием. 결국 그것이 바벨론의 침략을 받는 계기가 И 됐습니다. это стало шансом, что вот Вавилон напал на Израиль. 베드로는요. А Петр 3번이나 예수님을 부인했어요. трижды отрекся от Иисуса Христа. 그리고 사람들 앞에서 외식했어요. И перед людьми проявлял лицемерие. 그 갈라디아서 2장에 바울이 외식하는 베드로를 책망하잖아요. И Галатам во 2 главе как раз Павел сильно обличал этого лицемерного Петра. 바울은 온전합니까? А Павел был совершенным. 바울하고 바나바는요 심하게 다퉜어요. Помните, как Павел и Варнава сильно поругались 의견 차이 때문에. из-за различия мнений. 마가를 데려갈 것인가 선교여행에 데려가지 않을 것인가. Надо ли брать Марка в это миссионерское путешествие или нет? 그래서 두 사람이 И вот оба. 바울과 바나바가 갈라진 계기가 И 됐잖아요. это стало поводом для того, чтобы они расстались. 이런 일이 당연하다고 제가 말씀을 드리는 것이 То 아닙니다. есть я не говорю, что все это является вполне естественным для христиан. 우리의 구원은 영원하니 안전하지만 Да, наше спасение сопровождается вечной безопасностью. 그러나 이 땅에서 사는 동안에 우리가 죄를 전혀 안 짓는 게 아니다는 거예요. Но то, что мы будем жить на этой земле, не значит, что мы полностью застрахованы от всякого греха. 근데 한 가지 분명한 것은 Правда, есть одно четко, 그리스도인은 что христиане 마지막까지 완전하게 타락할 수는 없어요. вот до конца, да, совершенно пасть не могут. 주님을 만날 때 이제 드디어 우리는 완전해집니다. Мы станем наконец-то совершенными, когда мы встретимся с Господом. 부활의 몸을 입을 때 Вот когда облечемся в воскресшее тело. 이제 죄의 존재로부터 완전한 То 해방이에요. есть мы 다시는 죄를 지을 수가 없어요. освобождаемся от самого существования греха. Не можем грешить. 그래서 부활의 몸을 입을 때까지는 우리는 이 땅에서 사는 동안 불완전하다는 То 거니까. есть пока мы не облечемся в воскресшее тело, живя на этой земле, мы не будем в безопасности 그래서 от 주님이 греха. 우리에게 거룩하게 살라고 자꾸 말씀하시는 И поэтому 거예요. 죄 짓지 Господь 말라고 자꾸 얘기하시는 Без 거잖아요. конца призывает нас не грешить, жить в святости призывает. 그리고 И 믿는 자들이 끝까지 견디게 된다고 말할 때에 вот когда мы говорим, что вот верующие люди до конца должны претерпевать, 자신의 영원한 안전에 대해서 의심하거나 두려움을 전혀 갖지 않을 것이다. 그 말도 아니에요. здесь не говорится о том, что он будет как-то иногда там придавать сомнению там, да, вот насчет своей вечной безопасности. 내가 천국에서 발견될 것인가 의심할 수 있지요. 믿는데 의심할 수 있지요. Я хоть и верю, но иногда могу допускать сомнения. Вот я обнаружу себя в Царстве Небесном 어느 날 потом. 두려움이 찾아올 수도 있지요. Вот однажды внезапно может прийти какой-то страх. 의심도 생길 수 있고 두려움도 생길 수 있습니다, То есть вот 여러분. это сомнение, страх, они могут 근데 возникнуть. 변하지 않는 게 뭐예요? Но что же является неизменным при этом? 영원히 안전하다는 사실 자체는 변하지 않아요. Вот сам факт, что мы находимся в полной вечной безопасности, вот этот факт, он остается 하나님의 неизменным. 약속은 변하지 않는 И 거예요. обещания Бога, они неизменные. 흔들리는 거는 나예요. То есть расшатываюсь-то я сам. 흔들려도 Но даже расшатавшись, 하나님의 약속이 견고하게 섰으니까 поскольку обещание Божие твердое, 내 영원한 운명에는 아무런 영향을 미치지 못하는 거예요. Это не может- 의심하든 두려워하든 вот 간에. боюсь ли, сомневаюсь ли, это не может оказать на мою, вот это вот, на мой статус, что я имею
вечную безопасность. 내가 영원히 안전하기 때문에 Поскольку я теперь имею вечную безопасность, 내가 말씀을 읽고 기도하고 이런 것들을 소홀히 해도 된다고 생각하면 오산입니다. то есть неправильный расчет, если я буду думать, что теперь могу игнорировать чтение Библии ежедневно, там молитва. 영원히 안전하다는 사실을 믿는 사람은 Ведь человек, который верует в полную безопасность, вечную 그 безопасность, 은혜에 감동하는 것이 있잖아요. 그 은혜에 он же 감동하는 ведь 거. тронут этой благодатью, так 그래서 ведь? 성실하게 인생 И 삽니다. поэтому добросовестно будет жить в этой жизни. 기도하고 삽니다. Он будет и молиться, 하나님의 말씀을 주의하고 삽니다. будет внимательно относиться к Слову Божьему 겸손하게 살도록 노력하고 있는 것이 맞아요. и будет стараться жить скромно. 성도의 안전이 왜 이렇게 중요한 문제냐? Как вы думаете, почему так важен для христиан этот вопрос вечной безопасности? 성경에 나와 있기 때문에 그래요. Потому что Библия упоминает, 이거 자체가 복음이기 때문에 그렇습니다. потому что в нем как раз кроется благая весть. 만약에 성도가 영원히 안전하다는 것이 사실이 아니라면 우리는 전부 다 다시 구원받아야 돼요. 그죠? Вот если мы не будем считать, что мы имеем вот эту вечную безопасность, тогда нужно опять получать спасение, так ведь? 그리고 끝까지 우리 믿음을 지켜주신다는 이 약속이 있어야 우리가 평안과 위로가 있지요. И нужно, чтобы было это обещание, что Господь до конца будет хранить нас, вот тогда мы сможем жить, утешаясь этим и в мире. 끝까지 지켜주신다는 믿음이 없을 때는 마음에 평안이 있을 수가 없잖아요. Вряд ли будет мир у человека, если бы не было вот это обещание Бога, что Он нас до конца будет хранить. 그리고 내가 실수하고 실족했을 때도 И даже когда я совершаю ошибки, где-то притыкаюсь, 영원히 안전하다는 그 은혜를 믿고 다시 일어날 힘이 생기는 но 거잖아요. у меня же появляется опять сила встать, да? Почему? Потому что я верю и знаю, что у меня есть эта вечная безопасность. 결코 끊어지지 않은 줄로 하나님과 연결시켜둔 거예요. То есть Бог связал нас вот этой нитью, да, или веревкой, которая никогда не 그래서 оборвется. 거듭난 사람 마음속에 이건 큰 영향을 미치는 겁니다. И поэтому это оказывает огромное влияние на рожденного свыше 왜 человека. 우리가 이 땅에 살 때에 Почему, живя на этой земле, 크고 작은 어려움들을 많이 겪게 돼요. мы часто встречаемся с большими или маленькими 이걸 трудностями, 끝까지 이길 수 있는 게 뭐죠? и до конца мы сможем преодолеть благодаря чему? 주님이 우리를 붙잡아 주시고 이 땅에서 보존하시고 끝까지 주님 앞에 세운다는 이 믿음이잖아요. Вот эта вера, да, что Господь Бог хранит нас в этой жизни, и до конца Он поставит потом перед Ним. 그래서 우리는 이 땅에서도 평안할 수가 있고 И поэтому мы можем жить в спокойствии и мире, живя на этой 주님 земле. 앞에서도 평안과 영광을 누릴 수가 있는 거예요. И также перед Господом сможем наслаждаться миром и радостью. 그런데 Но, 믿음이 없으면 а когда нет веры, 견인 영원히 안전하다는 교리는 아무 소용도 없어요. вот эта вот теория, да, стойкости и выдержки, что имеем вечную безопасность, не будет иметь никакого смысла. 먼저 거듭나야 되는 거예요. Нужно сначала родиться свыше. 그리고 복음이 무엇인지 정확하게 모르면 И когда человек четко не знает суть, да, вот это благой вести, 예수 그리스도가 누구인지 정확하게 모르면 если он четко не знает, кто такой Иисус Христос, 길은 한 가지뿐이에요. есть только один путь. 회개하고 복음을 믿는 길밖에 없어요. Есть только один путь, нужно ему покаяться, уверовать в Евангелие. 그래서 이 영원히 안전하다는 이 교리를 나쁘게 악용하면 안 되는 И 겁니다. нужно правильно использовать вот это вот учение о вечной 그래서 безопасности. 영원히 안전하다는 이 약속이 우리가 이 땅에서 거룩하게 사는 것을 북돋아 주는 거예요. 힘나게 하는 거예요. Вот как раз вот это вот учение, да, о том, что мы имеем вечную безопасность, он стимулирует нас на то или поощряет на то, чтобы мы жили достойно жизни. 제자들이 알아야 되는 것이 있었는데 미처 몰랐던 거예요. Вот что должны были знать ученики, но они не знали. 예수님이 배에 같이 타고 계셨다는 사실. Вот тот факт, что Иисус вместе с ним в лодке 어떤 находился. 비바람이 불어도 그들은 파산하지 않을 Какой бы 거거든요. дождь ни пошел, ветер не подумал, лодка же не 왜? утонет. с ним. 그분이 창조주이셔요. Почему? Он же есть Творец, Создатель. 그분이 누구겠습니까? Кем он является? 바다를 잠잠케 하고 바람을 잠잠케 한다는 거는 То, 그 что мог- 바람과 바다를 만드신 분이기 때문에 이게 가능한 거예요. Почему он мог утихомирить, да, шторм и море, и там ветер? Потому что он сотворил и море, и ветер. 육신이 연약해서 두려웠지만 Да, они боялись, потому что плоть-то немощна. 예수님이 누구인지 정확하게 알았다면 두려워할 이유가 전혀 Но 없었을 если бы 거예요. четко знали, кем является Иисус, абсолютно не нужно было им бояться. 그래서 예수님이 배에 타고 계셨다는 건 굉장히 중요한 말이 되는 Поэтому 겁니다. очень важны слова, что Иисус находился с ними в лодке.
마치 우리 영혼 속에 성령께서 와 계신 것과 똑같은 거예요. Это 이게. то же самое, что вот в нашу душу вселился Дух Святой. 자, 이제 풍랑을 만나서 몹시 위태로운 지경에 이르렀습니다. И вот смотрите, вот поднялся бурный ветер, теперь они были в огромной опасности. 물이 가득하게 돼가지고 죽을 지경이 됐어요. Стало 위험해요. заливать их волнами, уже такая опасная ситуация, все, смерть, наверное, наступает. 말씀드렸는데 Но, как я вам говорил, 성도에게 파멸, 멸망은 없어요. что у святых нет погибели. 영원히 멸망하는 것은 없습니다. Нет вот этой вечно погибели. 그런데 크고 작은 시련은 주어집니다. 틀림없이. Но точно даются им большие или маленькие 그런데 이 трудности. 시련이 왜 주어지느냐? Испытания. От чего даются эти испытания? 이것은 하나님의 뜻 가운데서 섭리 가운데서 주어지는 시련이에요. Все эти испытания даются вот по Божьему провидению, да, по Божьему плану, воле Его. 그리고 이런 시련을 만났을 때에 Правда, когда сталкивается с такими 어려움을 만났을 때에 трудностями, испытаниями, 이 사람 마음 깊숙한 곳에 있는 것들이 밖으로 나오게 돼 있어요. вот то, что глубоко в сердце этого человека, выходит наружу. 그 시련 속에서 참된 믿음의 여부가 드러나는 겁니다. То есть вот эта трудность, вот можно понять четко, есть у него истинная вера или нет ее. 어두울 때 별이 빛나는 것처럼 Вот даже в темноте как раз, в темной ночи звезды ярко сияют. 우리의 믿음이 괜찮은 걸로 평소에는 생각하고 살아요. Мы да, действительно живем в этой жизни, думая, что у нас вера, у нас более-менее 근데 нормальная. 막상 일을 딱 Но 부딪히면은요. когда сталкиваемся тут же с трудностями, с 그때 чем-то, 나타나는 것이 진짜 나의 вот 믿음이. тогда 그게 진짜 проявляется 나예요. истинная моя вера, вот истинное лицо моей, картина моей веры. 대체로 우리가 몹시 작은 믿음 가지고 있어요. И, как правило, мы имеем очень маленькую веру. 주님이 배에 타고 계시는데 제자들이 막 당황해가지고 Помните, как Господь в лодке, а ученики 막 растерялись, 긴박해가지고 да? 주님 깨우고 죽을 것 같은 이런 생각들 하잖아요. Они в такой спешке стали будить Господа, то есть у них полностью вот эти вот мысли приходят. 누구를 발견합니까? 이 모습 속에서. И вот в облике этих учеников, кого мы обнаруживаем? 제자식이나 돼가지고 Думаешь, что за ученики такие, да? 우리 모습 아니에요. Нет, разве не мы себя видим? Не, 우리 모습이에요, 우리 не себя ли 모습. мы видим там? Это наш 뭘 облик. 어떻게 해야 될 줄 모르는 거예요. 막 Когда порой не знаем, что делать, 이런 теряемся. 방법도 가져와 보고 저런 방법도 가져와 보고 Прибегаем к разным способам, к этому, 이 тому. 사람한테도 도움을 구해보고 저 사람한테도 도움을 Просим 구해보고 помощи у этого человека, у того человека. 마치 배에 예수님이 타고 계시지 않은 Как 것처럼 будто Иисуса нет в этой лодке. 많은 그리스도인들이 그런 모습을 실제로 보입니다. Многие христиане как раз на практике показывают, 그래서 какие 그 они. 시련 속에서 내 믿음이 어떠한가가 분명히 드러납니다. То есть в этих испытаниях четко можно увидеть, также каждый свою веру может 이것을 увидеть. 보아야만 Нужно только увидеть это. 겸손할 수 И 있고 тогда ты сможешь быть скромным, 더욱 신령한 길을 걸어갈 수 있게 되는 будешь 거예요. идти по более духовному пути. 예수님이 침묵하셨어요. Иисус молчал. 선생님, 우리 죽게 됐는데 왜 돌아보지 Когда 않습니까? сказали, что учитель, вот почему мы же умираем, почему ты не смотришь на это? 하나님이 가리워질 때가 있어요. Бывают такие моменты, когда Бог закрывается. 하나님이 멀리 계신 것처럼 느껴질 때가 있는 거예요. Когда мы чувствуем, как будто Господь далеко-далеко 나는 너무나 находится. 도움이 절실한데 Мне так нужна сейчас помощь. 주님이 나를 외면하고 계신 것 같은 때가 반드시 있습니다. Но явно бывает такой момент, как будто бы Господь отвернулся от меня, кажется. 시편 9편에 보면은요. В 9 псалме. 시편 9편 보시죠. Давайте откроем Псалом 9. 예, 시편 9편 9 Псалом, 22절. 22 стих. Страница 572. 22절입니다. 22 стих. Читаем. «Для чего, Господи, стоишь вдали, скрываешь себя во время скорби?» 어찌하여 멀리 서 계시며 «Отчего же вдали стоишь, Господи, 어찌하여 환난 때 숨으시나이까? и скрываешь себя во время скорби?» 의인이 하는 말이에요. 의인이. Это праведник так говорит. 그다음 4절에 보면은 И в 4 стихе, 여호와께서 이를 감찰하지 아니하신다 하고 비웃는 거예요. 악인이. вот здесь, да? 9장 그러니까 미안합니다. 4절이면 8장인데 В 8 главе, 그냥 두시고요. 이렇게 ладно, 합시다. не будем. 저기 29장 25절인가요? 25 стих читаем. «В надмении своем нечестивый пренебрегает Господа, не взыщет. Во всех помыслах его нет Бога». 주님을 비웃지요. То есть идет насмешка над Господом. 32절 보시죠. 32 стих.
говорит в сердце своем: забыл Бог, закрыл лицо свое, не увидит никогда. 하나님이 잊으셨고 얼굴을 가리우셔서 영원히 보지 않고 계신다고 비웃습니다. 조롱합니다. То есть тоже идет насмешка над Богом, якобы забыл Бог, закрыл лицо свое, не увидит никогда. 34절에 В 보면은요. 34-м. Зачем нечестивый пренебрегает Бога, говоря в сердце 악인들이 하는 своем? 말이에요. 악인들이 А это 하는 уже 말. нечестивые люди говорят: ты не взыщешь. 악인들에게 이런 조롱을 받으니까 고통하면서 신음할 수밖에 없어요. И когда нечестивый вот так вот издевается над тобой, да, тебе остается только тяжко вздыхать. 어찌하여 우리 죽게 된 것을 돌아보지 않습니까? 제자들이 И 말했습니다. когда ученики сказали: Господь, неужели ты не видишь, что мы там мучаем, типа в опасности находимся, а ты не обращаешь 우리가 внимания? 배워야 될 것 중에 하나가 И поэтому чему мы должны научиться одному, 주님의 침묵도 что и молчание нашего Господа 하나님의 응답이다. это есть как раз своеобразный ответ от Бога. 침묵하시는 것도 하나님의 응답입니다. То есть 응답 중에 и 하나예요. молчание является одним из ответов 그럼 Бога. 하나님은 왜 침묵하실까? А чего же тогда Бог молчит? 범죄로 인해서 침묵하시는 경우도 있어요. Бывает так, что Он молчит из-за наших согрешений, беззаконий. 더 간절하게 부르짖도록 하기 위해서 침묵하실 때도 И 있어요. бывает так, что Он молчит, чтобы человек еще больше взывал, искренне взывал Богу. 주의 영광을 나타내기 위해서 침묵하실 때도 있어요. 지연시키는 겁니다. И 응답을. Он также медлит с ответом, чтобы пока не явится слава Его. Поэтому Он молчит. 침묵하실 때는 아직은 하나님이 간섭하실 때가 안 됐다는 И 뜻이에요. когда молчит, это означает, что еще не время Богу вмешиваться. 이렇게 하나님이 침묵하실 때 우리가 할 일은 뭘까요? И когда вот так Бог молчит, что мы должны со своей стороны 자기 делать? 자신에 대한 태도를 생각을 해봐야 Нужно 돼요. подумать о себе, да, вот о себе, как ты сейчас выглядишь. 실망하지 마요. 낙심하지 То 마요. есть не нужно разочаровываться, падать духом. 그다음에 Да. 혼란스럽게 생각하지도 말아요. 당황하지 말아요. И спешкой не надо что-то делать, не надо прямо теряться. 하나님 도우심 의심하지도 않아야 돼요. И нельзя допускать вот это вот сомнение, что поможет ли тебе Бог или 하나님께 нет. 분노해서도 안 돼요. Тем более нельзя гневаться на Бога. 하나님이 나를 버렸다 이렇게 생각해도 안 И 돼요. нельзя допускать мысль, что Бог бросил. 두려워해서는 안 됩니다. Бояться не нужно. 그럼 하나님께 대해서는 어떤 태도를 가져야 될까요? Хорошо, а по отношению к Богу какую он даже позицию 대답 занимать? 안 하시고 있어요. То есть он молчит, 어떻게 해야 и 될까요? тогда что мы должны делать? 왜 대답을 안 하고 계시는지 이유를 모르겠습니다. 알게 해달라고 이유를 물어봐야죠. Ну, даже спросить надо у Бога, да, я не знаю причины, почему ты не отвечаешь, Господь? Объясни мне эту причину. 그리고 침묵이 И молчание. 하나님이 일하고 있지 않은 상태라고 생각해서도 안 돼요. Нельзя допускать мысль при молчании Богу, что Бог не делает ничего сейчас, отдыхает. 조용히 그분을 믿어야 То 돼요. есть молча, тихо, нужно просто доверять Ему, верить Ему нужно. 하나님은 침묵하실 권리가 있을까요? Как вы 없을까요? думаете, у Бога есть вот это вот право молчать или нет этого права? 내 말에 왜 다 대답하셔야 돼요? Почему Он должен отвечать на все мои слова? 하나님은 침묵하실 권리도 있어요. То есть у Бога есть это право также молчать. 하나님이 침묵하실 때는요. Когда Бог молчит, 잠잠히 참고 기다려야 되는 нужно 거예요. просто молча терпеть и ждать. 그러면서 일상의 삶을 살아야 돼요. И продолжать жить обыденной жизнью. 여전히 성경을 읽고 Все так же читать Библию, 기도하고 молиться 하나님의 역사가 있기를 기대하고 и ждать, что будет действие Бога. 그래서 우리가 고난받을 때 잊지 말아야 될 것이 Поэтому 있습니다. давайте не будем забывать, когда мы проходим через трудности, скорби, 고난도 하나님의 사랑 중에 하나라는 거예요. что страдание является одним из проявлений Божьей любви. 시편 73편에 보면은 В 73-м псалме, 낮도 주의 것이고 밤도 주의 것이다 그랬어요. что и день, и ночь, они от Господа. 하나님은 낮도 주관하시고 밤도 То 주관하셔요. есть Бог управляет и днем, и ночью. 여러분 식물에게도 Вот взять эти растения, 낮이 필요하고 밤이 то 필요해요. есть любому растению требуется и день, и ночь. 모든 짐승에게도 낮이 필요하고 밤이 필요해요. Также все звери нуждаются в дневном времени и в ночном. 그러면 사람에게는요. А для человека тогда что 인생의 нужно? 삶에도 밤이 필요하고 То 낮이 значит, и в 필요한 нашей 거예요. человеческой жизни должны быть и ночи, и дни. 자, 식물은 언제 자랄까요? Вот растения обычно когда растут они? 밤에 자랄까요? 낮에 Ночью или 자랄까요? днем? 이상하잖아요. Странно, да? 하여튼 우리가 이해는 잘 못하겠는데 식물은 밤에 자랍니다. Да, не всегда нам понятно. Действительно, они ночью растут.
растения. 그럼 우리는 언제 자랄까요? 영적으로 자랄까요? Хорошо, в духовном плане, когда мы растем тогда, в духовном плане? 영적으로 밤일 때 자라겠어요? 낮일 때 В духовном 자라겠어요? плане лучше будем расти ночью или днем? 낮에도 자라지만은 자라는 정도가 아주 미미해요. То есть днем тоже растем, но вот эта степень роста очень мельчайшая, 그런데 мизерная. 어두운 밤을 А 지나면 когда проходим через темные ночи, 신앙이 부쩍 자라게 되는 거예요. вера может быстро вырасти. 그러니까 신앙의 성장을 위해서는 Поэтому для роста 예수 веры, 그리스도를 더 닮기 위해서는 либо чтобы больше походить на Иисуса Христа, 밤을 통과해야 되는 мы 거예요. должны пройти через эти 그건 당연한 거예요. ночи. И это естественно. 그래서 인생의 캄캄한 밤에도 우리가 잊어서는 안 되는 것이 한 가지가 И 있는데 поэтому, проходя через эти темные ночи в нашей жизни, мы не должны забывать об одном факте. 하나님 찬송하는 것을 잊지 말아야 돼요. Не 어두운 забывать. 밤에도. И даже в темной ночи хвалить Господа. 모르겠으면 А если не знаем, 인생이 너무 힘들면 когда кажется жизнь такая тяжелая, 찬송가 딱 펴놓고 открываем гимны наши. 처음부터 끝까지 다 Да? 불러보세요. И от начала до конца все гимны пропевайте. 해보세요. Попробуйте. 정말 도움이 될 겁니다. Действительно это поможет. 바다 물결이 잔잔한 것처럼 내 Вот так 마음이 же морские волны 편안해집니다. утихомириваются, да, и в душе становится так 어떤 спокойно. 어두운 밤에도 반드시 하나님 찬송하는 거 잊지 말아야 됩니다. Вот не забывайте, пожалуйста, восхвалять Господа, в какой бы темной ночи вы ни оказались. 그리고 인생의 밤에 특별히 우리가 붙잡아야 될 것이 И 있는데 вот есть за что мы непременно должны держаться в этой темной ночи нашей жизни, 주님의 변하지 않는 영원하신 말씀을 딱 붙잡아야 돼요. нужно держаться за неизменные, вечные слова 그 Божьи. 약속의 말씀입니다. Потому что в этих словах есть обещания. 아직 내 삶에 이루어지진 않았지만은 Пусть они еще в моей жизни не сбылись, 하나님이 약속하셨으니까 반드시 이룰 것을 믿어야 되죠. но я непременно верю, что если Бог обещал, они 그 сбудутся. 말씀을 입술에 올리세요. И 붙잡으세요. пусть эти слова будут в ваших устах, держитесь за них. 세상은 많이 변하고 있습니다. А этот мир так меняется быстро, 근데 우리는 а мы 2000년 전에 기록된 성경을 보고 있습니다. читаем Библию, которая была написана еще 2000 лет назад. 얼마나 시대에 뒤떨어졌습니까? Насколько мы вроде бы отстали от времени, от эпохи, кажется. 그렇습니까? А разве так? 그렇잖아요. Ну, действительно Ай, же так. 학문이 Кажется, 발달해가지고 막 наука развилась, 엄청나게 많은 развивается. 책들이 쏟아져 나오는데 Столько книг выпускается ежедневно. 우리는 2000년 전에 기록된 성경을 아, 뭐- 붙잡고 있으니까 얼마나 시대착오적인 생각입니까? Держимся за вот эту Библию, выпущенную еще 2000 лет назад, напечатанную, да? Но насколько, кажется, отстали от этого времени, эпохи. 어떤 자매님이 오래전에 저한테 그런 얘기하더라고요. Еще давно одна сестра мне говорит, 목사님, что пастор, 제발 현대적인 설교 좀 해주세요. 현대적인 설교 я 좀 вас 해달라고. умоляю, пожалуйста, проповедь выдавайте на современную тему, современные проповеди выдавайте. 제가 기가 막혀가지고 Я 아무런 답변도 못했어요. Я был потрясен, просто не мог ничего сказать, ответить. 그냥 웃으면서 Просто улыбаюсь. 웃고 말았어요. То есть улыбкой все закончил. 여러분 현대적인 설교를 듣고 Да, 듣고 да. Вы 싶으십니까? хотите услышать какие-то современные проповеди? Вы тоже? 잊고 있는 게 있는데요. Вот вы забываете тогда при этом, 우리가 성경을 통해서 하시는 하나님의 말씀을 증거할 때에 когда нам приходится свидетельствовать о Слове Божьем через это Писание, через Библию, 이것은 과거의 설교입니다. это, кажется, проповедь прошлая. 그런데 Но, 현재의 설교입니다. но и в то же время это современная проповедь. 그런데 이건 нашего 또 미래의 времени. 설교입니다. И это касается также и будущей проповеди. 어떻게 생각하셔요? Как вы думаете? 저는 왜 그렇게 얘기할까요? Вот почему я так вот излагаю 사람들이 сейчас? 잊고 있는 게 있어요. Вот люди забывают об одном, 하나님은 а что Бог, 예나 지금이나 что 동일하시다. вчера и сегодня и вовеки тот же. 하나님이 사람을 다루시는 방법은 Вот как Бог обращается с людьми, как Он работает. 옛날이나 지금이나 앞으로도 똑같아요. Что и раньше, что и сейчас, что вовеки все так же будет обращаться с людьми. 그래서 Работать. 우리가 성경이 기록된 것은 오래되었지만 И то, что написано в Библии, да, это давно было написано. 여기에서 하나님께서 사람들을 어떻게 다루시고 역사를 어떻게 다루어 가시는가를 똑같은 원리를 발견하게 되는 Но 거예요. мы же здесь обнаружим один и тот же принцип, как Бог относился к людям, работал с историей. 성경에 있는 내용을 말할 И 때 когда мы говорим о содержании Библии, 그것은
지금을 위한 설교예요. 지금을 위한 설교. 듣는 Это 사람에게. касается нынешнего слушателя, вот 그리고 сейчас. 미래를 위한 설교가 되는 거예요. И также эта проповедь будет для будущего. 잘못 생각했던 겁니다. 그분은. Поэтому тот человек, который говорил мне, обращался с просьбой, думал неправильно. 그래서 제게 듣는 설교가 그분에게는 아무런 영향을 미치지 못했을 거예요. И поэтому проповеди, которые читал, то есть она слушала это, и на нее не оказывало никакого влияния это. 틀림없이 그랬겠지요. Явно. 그러면 그분이 할 수 있는 선택은 딱 Мои проповеди были для нее 한 가지밖에 없어요. бездейственно. Тогда ей нужно было сделать только одно. 그분이 스스로 현대적이라고 생각하는 설교를 찾아 떠나야 되겠죠. То есть она должна найти вот такие церкви, как она думает, что там проповедуют как раз по-современному, современные проповеди выдают. 불행하지만 그런 일은 실제로 К 일어났어요. несчастью, но действительно так и произошло. 근데 잊지 말아야 Но 됩니다. давайте не будем забывать, 하나님은 예나 지금이나 변함이 что 없으셔요. Бог вчера и сегодня во веки тот же. 만약에 하나님이 시대에 따라서 다 바뀌어 버리면은 Вот если бы Бог, в зависимости от эпохи, каждый раз бы 기준들이 자꾸 바뀌어 버리는데 менялся, тогда бы и критерии также бы 하나님의 менялись. 뭘 붙잡아야 되겠어요? Тогда за что бы мы держались у 붙잡을 게 Бога? 아무것도 없는 거예요. Не за что было бы 그러면은 абсолютно держаться тогда у Бога. Да? 하나님은 회전하는 그림자도 없으셔요. То есть у Бога нет вот этих даже теней меняющихся. 여전하시다 그 말이에요. То есть это говорит 여전하시다. о том, что Он все такой же Бог. 그래서 시편에도 그런 말이 있습니다. И в псалме есть такие 시편 слова. В101편에도 101-м псалме. 세상은 수도 없이 바뀌지만은 Что мир будет меняться, лета меняются. 주님은 Да. 똑같으시고 Но Ты, Господь, тот же. 주의 연대는 Да. 무궁할 것이다. И лета Твои не кончатся. 세상의 풍조가 아무리 바뀌어도 Какие бы мировые тенденции ни менялись, 삶의 방식이 아무리 바뀌어도 как бы ни менялись образы жизни, 우리의 모든 것이 바뀌어도 вот все будет меняться. 주님은 наше. 항상 불변하시다. Но Господь будет всегда неизменным. 그러니까 성경을 가지고 설교하는 것은 언제나 현재의 설교입니다. Поэтому именно современные проповеди, те, которые они основаны на Библии, на 사람 Писании. 자체가 바뀌지 않았잖아요. Потому 사람 что 자체가. сущность человека же не поменялась. 2000년 전의 사람이나 Что человек 지금의 사람이나 무슨 차이가 있습니까? 2000 лет назад, что сейчас, какая разница? 아무런 차이 То есть 없어요. никакой разницы нет. 환경이 바뀐 거지 사람이 바뀐 게 Поменялась 아니거든요. окружающая среда, но человек остался таким же. 시대가 바뀐 거지 하나님이 바뀐 것이 아니란 Поменялись 말이에요. эпохи, времена, но Бог не 우리가 поменялся. 성경을 주의 깊게 보는 이유는 Почему нам приходится глубоко, внимательно читать Писание? 성경에서 하나님은 어떻게 생각하시고 어떻게 일하시는가를 우리가 배우는 거잖아요. Потому что мы учимся, вот как Бог работал, как Он размышлял, думал. 그래서 과거의 사람들을 다루신 주님께서 Поэтому Господь Бог, как Он работал с людьми в прошлом, 지금도 똑같이 사람들을 다루시는 то 거예요. так и сейчас Он работает одинаково с 그러니까 людьми. 성경 속에 있는 인물들이 지금 우리하고 관계가 있고 Поэтому все личности, описанные в Библии, имеют отношение к нам, нынешним людям. 역사 속에 위대한 그리스도인들의 전기가 지금 우리하고 관계가 있는 И 거예요. также в 그게. истории христианства, да, биографии выдающихся людей, христиан, имеют отношение к нам. 중요한 것은 하나님은 변치 않으신다. Итак, самое важное, что Бог неизменный. 하나님의 성품도 변치 않으신다. Также и характер Бога неизменный. 하나님이 하시는 일의 기본 원리도 바뀌지 И 않는다. основной принцип работы Бога, он не меняется. 그래서 인생의 밤을 낮으로 바꾸시는 하나님을 우리는 대망 기대할 수 있고 소망할 수 И 있는 поэтому мы 거예요. должны только стремиться к Господу, да, который меняет ночи в нашей жизни на день. 창세기 1장에 В Бытие 1 главе. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 Вначале сотворил Бог небо и 흑암이 землю. 가득했어요. И была тьма и бездна 빛이 있으라 вокруг. 그랬잖아요. И он сказал, да будет свет. 그래서 Да? 빛이 있으라 그러니까 И когда 빛과 어둠이 сказал, 나뉘었잖아요. вот 밝아졌어요. Свет разделился с тьмой и стало светло. 역사는요. А история, 밤에서 낮으로 가는 겁니다. 밤에서 она 낮으로. движется от ночи к дню. 어둠이 깊어질수록 Вот чем будет глубже 더욱 깊어질수록 тьма, будет такая глубокая 낮이 ночь, да, 가까워요. 주님이 오실 때가 это 가까워지는 говорит о 거예요. том, что приближается день, приближается второе пришествие Господа. 그래서 성경의 시간은 Поэтому время Библии 저녁이 되고 아침이 и 되니에요. был вечер, и было утро. Отчет идет от вечера. 그래서 곧 아침이 다가오는 거예요. То есть всегда наступает утро. 주님이
저녁을 깜깜한 흑암을 밝은 빛으로 다 바꿔놓으니까 하나님 보시기에 지구가 얼마나 아름다웠다고 И когда Господь 얘기하잖아요. Бог поменял вот эту глубокую ночь на светлый день, да, вот как земля стала прекрасна. 우리는 그런 하나님을 믿고 그런 하나님을 기대할 수 있는 겁니다. 어떤 어려움 И 속에서도. поэтому, какие бы трудности ни были, мы верим в такого Бога, доверяем Ему. 예수님이 잠이 깨셨어요. Когда Иисус проснулся, 바람과 물결을 꾸짖으셨다. и Он утихомирил море, да, 그 바다가 잔잔해졌다는 и 거죠. перестало все, и сделалась тишина. 주님이 바람과 바다만 살펴보시겠습니까? Неужели Господь Бог будет заботиться только о ветре и о шторме, о море? 주님은 성도들도 돌아보셔요. То есть Господь Бог заботится о святых своих. 가장 알맞은 때 하나님이 일하십니다. 개입하십니다. И в самое подходящее место Господь Бог работает, Он вмешивается. 그래서 시편 9편 19절 한번 읽어보죠. Давайте откроем Псалом 9:19. 9편 19절 9:19 Псалом быстро откроем. Страница 572, 19 стих. «Ибо не навсегда забыт будет нищий, и надежда бедных не до конца погибнет». 궁핍한 자가 항상 잊어버림을 보지 아니할 거라 То есть 그랬습니다. никогда не будет забыт этот нищий, нуждающийся, да? 가난한 자가 영영이 실망치 아니할 것이라고 И 얘기했어요. надежда бедных не до конца погибнет, написано. 하나님이 계시기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что Господь 그래서 есть. 주님은 좁은 곳에서 넓은 곳으로 우리를 인도해 То 가셔요. есть Господь Бог из тесного ведет нас широкому. 위태한 곳에서 평탄한 곳으로 인도해 Из 가십니다. опасной ситуации ведет к благополучному времени. 그리고 약속하신 대로 И как Он обещал, 감당할 이상의 시험이 없어요. вот нет таких испытаний сверх наших сил. 피할 길을 주셔요. Дает при испытании также путь для облегчения. 그러니까 성도가 영원히 의지할 하나님이신 겁니다. 영원히 의지할. Поэтому святые должны вечно полагаться на Господа. 어떤 상황 속에서도 의지하실 하나님인 거예요. У нас такой Бог, на которого нужно полагаться в любой ситуации. 고린도전서 10장 13절. 1 Коринфянам, 10 глава. 신앙생활을 하는 사람은 이 말씀을 조금 암송하는 게 Вот 좋겠어요. верующим людям, наверное, стоит запомнить, выучить наизусть эти слова. 1 Коринфянам, 13절, 13, Митян, 10장 13절입니다. 10 глава, 13 стих. Это слова. 고린도전서 10장 Давайте 13절. постараемся выучить этот стих. Читаем 13 стих. «Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемым сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести». 이건 약속이잖아요. Это обещание Бога. 감당치 못할 시험을 당하지 않게 하신다고 하나님 약속하셨잖아요. Обещал ведь Бог, что не попустит вам 제가 быть. 감당하기 너무 힘듭니다. 도와주세요. Когда я говорю, Господь, мне так трудно все это перенести, помоги мне. 좋은 기도는요. И поэтому хорошая молитва, 성경에 약속하신 말씀을 제시를 하고 когда мы во время молитвы представляем слово, написанное 하나님이 в 이렇게 Библии, 약속하셨으니까 и скажем, Господь, ведь ты же так обещал. 내게도 이렇게 이루어 И пусть 주시옵소서. это 이거 сбудется 좋은 также 기도. на мне. Вот это хорошая молитва. 그리고 또 나와 비슷한 어떤 상황에 있잖아요. Либо я буду находиться в какой-то похожей ситуации. 다윗이 이러할 때 주님이 구해 주셨잖아요. Господь, вот когда Давид был в этой ситуации, ты же его спас. 저도 큰 죄에 Я 빠졌는데 тоже пал в большой грех. 다윗의 하나님이시지만 저의 Но 하나님이시잖아요. ты же Бог не только Давида, 저도 구해 주세요. но и мой Бог. Спаси меня также. 신앙의 사람들, 성경에 나타나는 사람들을 근거로 하나님이 내게 행해 주시기를 기도하는 거 좋은 기도가 되는 То 거예요. есть хорошая молитва, когда основывайтесь на примере героев веры из Библии, да, 그래서 и 성경을 읽어가면서 기도하는 법을 배우게 되는 겁니다. таким 올바로 기도하는 образом 법. мы научаемся правильно молиться, да, беря стихи из Библии. 아무 근거도 없이 그냥 막 하나님 이것도 해주시고요, 뭐 이러니까 저것도 도와주시고요, 이렇게 하는 거 물론 틀리지 않았지만 Конечно, когда без всякого основания просто говорим, Господь, помоги мне в этом, том, да, нет ничего плохого, но 재판할 때에 вот когда идет суд, 변호사가, вот когда адвокат там 검사가 или прокурор, 뭔가 근거를 가지고 증거를 가지고 이거 변론을 해야 되는 거잖아요. они же должны там вступать в диспут или спор на основе каких-то доказательств, улик, ведь так 우리가 ведь? 기도할 때도 Поэтому, когда мы молимся, 하나님의 말씀을 붙잡고 기도한다는 말이 이런 말이거든요. вот поэтому что означает как раз вот
молиться, держась за Слово Бога. 하나님 감당할 시험만 주신다고 했잖아요. Ведь, Господь, Ты же сказал, что не попустишь быть 도저히 감당 못할 때는 피할 길 주신다고 했으니까 내게 또 이 길을 내주세요. искушаемым всех сил, но при искушении даешь путь для облегчения. Пусть и это будет, и у меня так будет. 홍해를 가르신 분이시지 않습니까, 하나님은? Господь, ведь Ты же даже разделил черное море. 요르단도 가르신 분이시지 않습니까? Расступил вот это воды Иордана. 내 삶의 이 작은 것일 텐데 하나님 볼 때는 Ведь в твоих глазах это, может быть, в моей жизни кажется мелочью. 이것도 Но 부수시고 길을 내주시라고 우리가 얘기할 수 Ну, 있잖아요. можешь сказать, Господь, ну, найди какой-то способ решения. 그래서 기도할 때의 약속, Поэтому, когда мы молимся, держимся за обещание Бога, 사건, за какое-то событие из 사람들. Библии, вспоминаем личности из Библии. 근거로 해서 기도할 Вот 수 пусть на 있습니다. этом основании у нас будет 그러면 молитва. 거의 성경적인 기도가 될 И 거예요. тогда эта молитва будет полностью библейская у вас. 어찌됐든 우리에게는 어려움이 있지만은 Во всяком случае, да, у нас тоже есть трудности, 감당할 수 있고 но мы сможем это выдержать. 피할 길을 내시는 분이다. У нас есть Бог, который дает путь для облегчения. 말씀드렸지만은 홍해 바다가 가로막고 있을 때에 Вот как я упомянул, да, когда Красное море, да, оно было полностью еще 그 바다를 가르고 길을 내신 분이 하나님이신데. Именно Бог тогда расступил это море и дал путь, чтобы израильский народ прошел. 자, 그래서 예수님께서 풍랑을 이제 잠잠케 하셨습니다. Итак, Иисус утихомирил шторм и море и бурю. 제자들은 이 사건을 통해서 무엇을 보게 됐을까? И как вы думаете, что же ученики увидели через это событие? 제가 처음에 말씀드린 것처럼 Как я уже вначале сказал, 자신들의 믿음이 적다는 걸 보게 된 거예요. они, во-первых, убедились, что вера у них малая, маловеры они были. 예수님 따라다니면서 Потому что следуя за Господом, 그래도 예수님이 알아주는 거라고 생각했겠죠. они думали, что Иисус все же признает их 그 веру. 수많은 Да? 사람 중에서 12명을 골라서 항상 같이 3년 반 동안 다녔으니까 Потому что среди множества людей он избрал только 12 учеников и 3,5 года был только с ними. 자신들의 믿음이 괜찮았다고 생각했을 것이고 Поэтому они думали, что у них вера хорошая, нормальная. 또 다른 사람들과 자신을 구별했을 수도 И 있어요. также отделяли себя от других людей. 마치 특별한 권리를 가진 Как будто 것처럼. имеет какую-то особую привилегию теперь. 뭐 그런 걸 나중에 제자들이 그 예수님에게 부탁하잖아요. Ведь потом же ученики просят у Господа. 예수님 다스릴 때 하나는 우편에 하나는 좌편에 이게 뭐예요? 하나의 예수님을 따라다니면 큰 권세 얻을 걸로 생각했던 거예요. Что когда просили один 실제로. по правую, один по левую сторону, чтобы сел там, да, но это, значит, они следуя за Иисусом, реально думали о том, что какую-то власть заимеют. 그런데 풍랑을 만났습니다. Но когда они встретились с этим штормом моря, 이런 시련을 통해서 자신의 믿음이 어떻다는 게 적은 게 분명하게 드러난 거예요. через это испытание они четко поняли, какая у них вера, насколько она 그들은 малая. 더 이상 마음을 높일 수가 없었고 특권 의식을 주장할 수도 Все, 없었어요. больше они не могли тебе возвышать себя в сердце, да, и тем более наставить на своей какой-то особой привилегии. 더욱 낮아질 수밖에 없어요. Им оставалось только быть скромным, и все. 자기의 본질을 딱 보면은요. То есть, когда смотришь на свою сущность, 다른 사람의 연약함을 볼 때에 либо когда уже смотришь на других людей, на слабые стороны, 어때요? 쉽게 판단하겠습니까? мы сможем ли после этого тут же осудить этого человека? 쉽게 판단할 수가 없다. Нет. 그래서 또 안 된다는 걸 배우는 Мы 거예요. научимся тому, что нельзя вот так легко вот осуждать другого человека, и тем более нельзя этого делать. 네 눈에 들보가 Да. 있어요. Если есть 들보가. бревно в глазу твоем, 우리는 다 들보가 у 있습니다. нас у каждого есть свое бревно. 근데 형제의 눈에 든 티를 보고 판단하면 Но 어떻게 돼요? когда увидим, допустим, сучок в глазе брата другого, и 자기 начинаем... 눈에 들보가 있다는 걸 모르니까 그러는 거예요. Почему мы осуждаем? Потому что не знаем, что у нас самих есть бревно. 우리는 다 연약함이 있고 Мы же все слабые имеем, 다 부족함이 있어요. недостатки какие-то имеем. 그게 Да? 분명하잖아요. Это же явно. 이걸 봤다면 Если увидели это, 마음을 낮추고 또 낮춰야죠. нужно, значит, смирять и смирять себя. 형제의 눈에 있는 것은 티에 불과한 거예요. Но то, что в глазе брата, там только сучок. 티를 보고 마치 들보를 본 것처럼 말하면 어떡해요? Если видим сучок и будем говорить, как будто видим бревно, что, куда годится? 우리의 죄성은요. А наша греховная натура, 자기의 들보를 보고 자기 것은 티라고 생각해요. это когда мы видим 자기 들보를 티라고 생각해요. про свое бревно, думаем, что это и есть сучок. 그죠? Так ведь? 근데 다른 사람의 티는 들보로 보여요. А когда видим сучок в глазе другого, то есть мы считаем, что мы видим там бревно. 이게 우리의 육신입니다. Но здесь говорит наша плоть.
성령을 따라 성령을 쫓아 행하면 그렇게 안 보여요. А когда живем по духу, поступаем, 내 것이 항상 더 Да. 커 보이게 돼 있어요. вот мое всегда кажется большим, серьезным, наоборот. 자, 그래서 함부로 판단해서 안 된다는 것도 배웠습니다. И так научились, что нельзя так просто осуждать. 자, 예수님이 물었어요. Иисус спрашивает, 너희 믿음이 어디가 있느냐? где же вера ваша? 로마서 특별히 마지막에 14장, 15장에 강조되는 게 뭐예요? Вот что подчеркивается как раз в последних главах 14-15 послание к римлянам. 항상 교회로 모일 때 늘 있는 문제가 뭐겠습니까? Вот когда Павел смотрел на церковь, какую постоянно проблему он видел в 형제 церквах? 자매 판단하는 문제거든요. Это как вопрос осуждения братьев и сестер. 그래서 14장, 15장에 поэтому- 믿음이 연약한 자를 마땅히 받으라고 했어요. И поэтому он говорит, увещевает, чтобы слабых в вере непременно 근데 принимайте. 우리는 А мы, 믿음이 연약한 것을 보이고 부족한 것이 보이면 да, 밀어낸다고요. когда мы видим, да, у кого-то слабая вера, где-то слабость, и мы начинаем отталкивать. 끌어안아야 되는데 Да, 왜 наоборот, 밀어내는 거죠? нужно обнимать, а мы отталкиваем. Почему? 사랑이 적어서. Мало любви. 사랑이 적어서 그러는 거예요. Из-за того, что не хватает любви у нас. 구원받았으면 사랑은 있을 텐데 Если человек получил спасение, он должен иметь эту любовь. 사랑이 적으니까 А поскольку этой любви мало, 줄을 몰라요. он не может объять 밀어내요, кого-то, 자꾸. без конца отталкивает, 그 사람 망하라고요? для того, чтобы тот пошел погибель. 아무리 부족하고 아무리 문제가 있어도 Как бы ни было недостатков, было много проблем, 우리가 품고 교회 안에 품고 있으면 если будем держать его объятия в церкви, 우리 안에 계신 주님이 그 사람을 바꿔주실 것을 기대하고 믿어야지요. тогда мы ожидаем того, что Господь, который среди нас, Он поменяет того человека. Мы должны верить в это. 믿음이 적은 자들아. 말라비아를- 그런 믿음이 없는 거예요. Маловера – это означает, что нет веры. 저 Почему? 사람은 안 나왔으면 좋겠어요. Вот хотелось бы, чтобы тот человек не ходил в церковь. 그러면 누구만 있어야 돼요, И 교회에? тогда кто должен оставаться только? 그 사람만 있어야 돼요, 그 사람만. Только ты, значит, должен 그 оставаться. 사람 한 사람만 있으면 돼요. Один человек. 다 только. 문제니까. Остальные все проблемы для тебя. 자, 그래서 믿음이 적은 자들아. Итак, маловер он дал оценку. 그래서 이런 시련을 통과한 사람은 Человек, прошедший через такое испытание, 다른 성도가 고난 받을 때에 когда видит, что другой верующий, да, трудности, 공감할 수 있어요. он 공감. сможет сочувствовать, сопереживать 같이 ему. 아파할 수 Он 있어요. будет болеть вместе с ним. 나도 똑같은 것을 겪었기 Что 때문에 я же тоже прошел через 그 사람 это. 함부로 판단하지 И я не 않습니다. имею права судить его 그 тут 사람이 же. 어떻게 해서든지 주님을 의지할 수 있도록 인도해요. Я помогу ему, чтобы он также мог полагаться в любом случае на Господа. 자기 경험으로 위로해요. То есть утешаешь, рассказывая о своем примере. 제발 하지 말아야 될 게 뭔 줄 아세요? 욥의 친구가 되지 마세요. 욥의 친구. Единственное, что я вас умоляю, не уподобляйтесь друзьям Иова. 욥이 고난받고 있는데 Когда Иов жестоко страдал, 이래서 고난을 받고 вот 저래서 поэтому 고난을 ты 받고 страдаешь, поэтому страдаешь. 하나도 위로 안 Да, 되거든요. ни одного- 쓸데없는 의원이에요. 쓸데없는 의원. Бесполезные врачи это были, без всякого утешения для Иова. 슬프고 고통을 당하는 사람 곁에서 할 수 있는 거는요. Единственное, что можем сделать, находясь рядом с человеком, который печалится и страдает, 조용히 Это- 침묵하고 함께 있는 거예요. молча с ним находиться. 그게 제일 좋은 Это 방법이에요. лучший вариант. 그리고 하고 싶으면 А если уж хочется, 동일한 경험이 있을 때 вот когда ты 비슷한 тоже 경험이 있을 때 пережил это, имеешь тот же опыт, 그 да? 경험을 И 잔잔하게 간증해야 тогда 돼요. может чуть-чуть посвидетельствовать о своем пережитом. 자기가 무슨 지도나 되는 Да? А как 것처럼 будто ты какой-то вождь, лидер. 뭐 나비가토르예요. 이렇게 Как 가라, 뭐 저렇게 가라 навигатор, 하게. да? Ты что, навигатор, который говоришь, вот так делай, так 그냥 делай. 오히려 잠잠히 같이 있는 쪽을 Наоборот, лучше 선택하라고요. 그게 지혜로운 молча 거예요. находиться с ним. Это лучший выбор, мудрый. 우리는 일단 판단부터 하고 덤벼들려고 하는 성향이 있기 У 때문에 нас есть такая натура тут же осудить и начинаем что-то действовать. 제가 자주 하는 실수예요. Вот такую ошибку я часто совершаю. 저는 가르치는 직분을 받았기 때문에 Но 말씀을 поскольку у 전하는 меня 직분을 такое 받았기 때문에 служение, учить кого-то, слово доносить. 습관적으로 Поэтому по привычке, 사람들이 무슨 얘기를 하면 если люди что-то говорят, 성경에는요 하고 이렇게 딱 습관이 돼가지고 у 있어요. меня с привычкой сразу Библию вот так и так вот начинаю 사람들이 원하는 건 листать. 그게 아닐 수도 있어요. А ведь люди же не этого хотят. 성경의 답을 원하는 사람도 있지만 Правда, есть люди, которые хотят получить ответ через 그냥 Библию. 들어주기를 바라는 사람도 Но 있는 есть люди, 거거든요. которые, чтобы я только выслушал его. 그러니까. И все.
습관적으로 가르치려고 하는 경향이 저는 제 말 속에는 들어 있습니다. И в моих словах есть вот эта вот тенденция, да, учить кого-то, но это по привычке. 그런 걸로 마음 상하셨으면 И 용서하십시오. поэтому я приношу извинения, если я кого-то обижал этим. 앞으로도 또 그럴 수 있어요. Потому что в будущем могу подобную ошибку совершить. 저한테도 하는 말입니다. Эти слова поэтому обращены также и ко мне. 자, 그리스도의 이제 능력과 신성을 알게 됐지요. И 두 теперь они, 번째로 во-вторых, они узнали о силе Иисуса Христа, о Его божественности. 어떤 사람이 간데 바람과 Да. 파도도 순종하느냐 Тоже 그랬어요. это, что и ветрам повелевает, и воде, и повинуется Ему. 피부적으로 실제적으로 느낀 거예요. То есть они вот это всей кожи, да, реально, 자, они 그러면 это 어때요? почувствовали. 이 사건을 겪은 다음에 주님을 더 신뢰하고 더 의지하고 더 따라가겠죠. Тогда после этого события они уже будут больше следовать, то есть за Иисусом, доверяя Ему во всем. 이 사건으로 그들의 신앙이 깊어진 겁니다. То есть через это событие вера у этих учеников стала глубже. 얄팍한 신앙으로 만족하지 마세요. Поэтому давайте не будем вот это довольствоваться вот это поверхностной какой-то верой своей. 성경을 아는 Да? 것은 잘하는 거지만 Это хорошо, что у вас есть познание Библии, 성경을 Но- 아는 대로 살아가는 것은 더 잘하는 но 겁니다. важнее и еще лучше, когда вы вот что познали, живете по этому. 그래서 체험 신앙이에요. 체험 И 신앙. поэтому это практическая вера, можно сказать. 체험하지 않은 것에 대해서는 Без практики, да, 말조심이 필요합니다. давайте будем осторожны в словах. 뭐 성경이 이렇고 신학적으로 네. 어떻고 백날 그런 얘기 해봤자 그런 것이 실제로 우리 신앙 잘하게 하지 않아요. 100 раз будем говорить, что вот такое богословие, там теология, там Библия так говорит. Вера не будет расти. 그런 것은 신앙의 표피, 피상적인 신앙일 수도 있어요. Это будет просто относиться к поверхностной вере нашей 이론적인 신앙일 или теоретической вере. 수 있다는 거예요. Вот это может относиться. 얄팍한 신앙입니다, 그게. То есть это просто, можно сказать, это простая поверхностная вера. 욥의 세 친구들이 욥에게 이런저런 자기들 지식을 총동원해서 얘기했지만은 실제 위로가 하나도 안 되잖아요. Вот сколько знаний приводили вот эти ученики, да, то есть друзья Иова, но абсолютно никакой помощи не оказали. 체험을 А 통해서 вот когда ты пережил это, 뿌리 깊은 나무가 될 필요. 뿌리 깊은 через 나무. практику, да, стоит, наверное, быть укорененным глубоко деревом. 뿌리 깊은 나무일수록 Вот дерево, чем длиннее будут корни у этого дерева, 요동하지 않습니다. он не расшатается. 뿌리 깊은 신앙으로 그래서 우리는 나아가야 돼요. 현재의 Поэтому нам 신앙에 тоже 만족하면 нужно 안 иметь 됩니다. такую веру, которая имеет глубокие корни. Не будем довольствоваться нынешней своей верой. 그 제자들은 Поэтому ученики 이 시련을 통해서 그 믿음이 더욱 자라갔던 거고 прошли через эти трудности, испытания, у них вера 이제 выросла. 앞으로 똑같은 시험이 오면 И когда 비슷한 시험이 오면 столкнутся с подобным тем же испытанием, 당황하지 않겠죠. они не растеряются. 당황할 일이 없어요. То есть не будет повода для того, чтобы растеряться. 그런데 그리스도인이 참으로 성장하기 위해서는 Но христиане для того, чтобы действительно вырасти в вере, 첫 번째 во-первых, 시간이 걸립니다. на это требуется время. 아주 간단해요. И очень просто. 단번에 자라지 않습니다. За раз вера не вырастает. 그래서 주 안에서 Находиться в Господе, 구원받고 오래된 사람은 그냥 공연히 오래 있는 거 아니에요. и не просто он должен находиться зазря или попусту в Иисусе Христе после получения спасения. 사람마다 차이는 있겠지만 У каждого человека есть своя разница, но 구원받고 교회 가운데 오래 붙어 있는 사람은요 달라요. все равно человек будет отличаться, который получил спасение и долго находится в церкви. 그래서 성장에는 시간이 걸리는 겁니다. Поэтому требуется время для роста. 갓 구원받고 성경 막 읽고 하니까 많이 아는 것 같아도요. Вот как человек только получил спасение, стал много читать Библию, кажется, уже много что познал, 그건 아직은 но это еще 그건 성장은 아니에요. не рост еще. 성경 많이 아는 것이 성장은 아닙니다. Большое знание Библии не является признаком роста. 너희는 여호와의 선하심을 맛보아 Что 알지어다. скажешь, что вкусите, насколько благ наш Господь. 맛을 봐야 돼요. Нужно вкусить. 인생의 많은 일들을 겪어봐야 되는 거예요. Нужно пройти 구원받은 다음에. через всякие события своей жизни после получения 그리고 спасения. 참으로 성장하려면 두 И 번째로는요. во-вторых, чтобы действительно вырасти, 말씀을 배우는 일이 있어야 돼요. нужно, чтобы ты изучал Слово. 자, 읽을 뿐만 Да? 아니라 Не только читал там, 묵상할 뿐만 не только 아니라 размышлял, 여러분 배워야 된다 제가 а 이렇게 해서 нужно, 배워야 я 된다. сказал,
учиться нужно. Вы- Научиться. 교회 가운데서 알게 되는 말씀들이 있기 때문에 그래요. Потому что есть такие слова, которым мы учимся или узнаем, именно находясь в церкви. 교회 안에 함께 있지 않으면 깨달을 수 없는 말씀도 성경에 있습니다. Потому что в Библии есть такие слова, которые ты не сможешь понять, если не будешь находиться в церкви. 이거 하나님의 책이니까 Это же Божья книга. 부지런히 Поэтому нужно старательно. 평생에 자기 옆에 두고 읽어서 왜 평생 자기 옆에 두고 읽으라 Вот 그랬을까요? почему сказано, да не отходит сия книга, да, от вас каждый день. 평생을 읽어도 그 Да. 깊이를 다 알 수 없기 Потому 때문에 что 그러는 всю 거예요. жизнь будем читать, все равно не познаем всю глубину этой книги. 몇 글자 읽어서 우리가 하나님의 깊은 것을 어떻게 알겠어요? Прочитав там несколько мест, как можем узнать глубину Бога? 성경이 얼마나 깊은 우물인지 성경을 알아갈수록 분명하게 Это 깨닫게 Библия, это 됩니다. глубокий колодец, да, чем больше узнаешь, ты понимаешь, что ты ничего не узнаешь, что чем больше осваиваешь. 세 번째는요. И в-третьих, 참된 성장에는 반드시 시련이 있어야 돼요. вот в 시련. 어두운 밤을 겪어야 되는 거예요. росте веры непременно должны быть испытания. Ты должен пройти через эти темные ночи, 성장은 밤에 이루어지기 때문입니다. поскольку рост происходит ночью. 그래서 인생의 어두운 밤을 두려워하지 마세요. Поэтому не бойтесь вот этих темных ночей вашей жизни. 그 오히려 기쁨으로 받아들여요. Наоборот, с радостью принимайте. 이 고난을 통과했을 때 내가 더욱더 깨끗한 정금같이 나오겠구나. Когда я пройду через эти испытания, трудности, я выйду еще больше, как чистое золото. 그 산 위에 계신 하나님이요. Поэтому Господь Бог, 골짜기에도 계셔요. который находится и в горах, Он находится также и в долине. 그래서 술람 여인이 하는 것처럼 Вот так же, как Суламита сказала, 북풍아 일어나라 남풍아 오라 그러잖아요. она говорит, что северный ветер, поднимись ветер с севера и принеси с 아가서 юга, 사장에. в 4 главе Песни песней. 수많은 바람을 마다하지 않아요. То есть она не боится вот этих всяких ветров. 그래서 개인에게도 교회에게도 교회는 바람이 부는 곳이라는 걸 아셔야 Поэтому 됩니다. знайте, что у вас в личной жизни, также и в церкви всегда дует ветер 그래서 какой-то. 시냇가에 심은 나무 И поэтому, как дерево посажено у вод, 교회 가운데서 공급받아요. да, мы должны быть подобны этому дереву, подкрепляться 그러면 именно в 모양새가 церкви. 완전히 И 다르잖아요. тогда мы совершенно будем другими. 자, 그래서 두려워하지 말고 오히려 그걸 기쁨으로 받아들일 수 있으면 더 좋겠습니다. Поэтому хотелось бы, чтобы вы не с боязнью принимали всякие испытания, а принимали именно с радостью. 마가복음 4장 От Марка 4 глава, 36절 36 стих. «И они, отпустив народ, взяли его с собою. Как он был в лодке, с ним были и другие лодки». 자, 여기 보면은 예수님을 태운 제자들의 배만 있었던 게 아니죠. Что получается, что помимо Иисуса не только ученики были там, 다른 배들도 있었다 그래서 с 다른 배. ним были и другие лодки, написано. 그러면 다른 배에 있던 사람들은 이 사건들을 알았을까요? Вот 몰랐을까요? те люди, которые находились в других лодках, как вы думаете, они знали об этом событии, что произошло? 당연히 알았죠. Естественно, знали. 어떻게 해요? А каким образом? 제자들의 입을 통해서 Через 알았겠죠. уста вот этих учеников. 그래서 예수님의 배 곁에 다른 배들도 있었다고 마가복음은 분명하게 이렇게 적고 Поэтому 있습니다. Марк четко написал, что помимо лодки, где был Иисус, были также и другие лодки, да? 성도가 혼자 있는 법은 없어요. Вот нет такого закона, чтобы святой был один, 주변에 верующий. 사람들이 반드시 Да? 있습니다. Непременно вокруг него есть люди, 주변의 영혼들에게 영향을 미치고 있다는 것을 잊지 말아야 поэтому 돼요. не забывайте, что вы должны оказывать влияние на людей, находящихся рядом с вами. 어려움을 겪는데 Проходит через трудности. 어려움을 믿음으로 극복하는 것을 보았을 И 때에 когда увидели, как они с верой преодолевают вот эти трудности, 그들은 주님의 능력을 보게 될 것이고 то есть они увидели тогда и вот эту силу Господа, 주님께 영광을 돌릴 수 있어요. и смогли славить также Его. 그래서 주님을 가까이 하는 사람은 Поэтому человек, приближающийся к Господу, 다른 사람에게 좋은 영향을 미칠 수 있게 돼 있어요. может оказать хорошее влияние на других людей. 그래서 나는 내가 있는 И 곳에서 поэтому там, где я нахожусь, 어떤 사람인가 생각해 봐요. подумайте, какой я 그리고 어떤 영향을 и 미치고 있는가. какое влияние оказываю на других людей. 그들도 Ведь 그들도 나처럼 영향을 받아서 변화되어 가고 있는가. и также, чтобы действительно ли я оказываю влияние на этих людей, насколько они меняются,
이것이 우리에게 맡겨진 숙제일 Наверное, 겁니다. это и есть домашнее задание для всех нас. 다른 사람에게 분명하게 신앙적으로 영적으로 어떤 영향을 미치고 있어야 맞아요. Это будет естественно, если какое-то влияние буду оказывать на других людей в духовном плане. 그래서 우리가 있는 그곳에서 우리 개인의 삶을 주의하면서 И 살아가는 게 поэтому вывод 맞습니다. это верно, что мы должны очень внимательно относиться к своей жизни. 그러면 주님께로 Да. 돌아오는 사람들이 더 많아질 А 거예요. вдруг будет много людей, которые через меня придут к Господу. 예, 여기까지 На 말씀드릴게요. этом все. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희가 더욱더 주님을 닮아서 거룩한 삶을 살아가도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, чтобы мы больше уподоблялись Господу, жили освященной жизнью. 우리가 있는 어느 곳에서든지 주님의 자녀로서 합당케 하여 주시옵소서. И где бы мы ни были, Господь, дай нам всегда быть достойными Твоими учениками и детьми Божьими. 저희를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 가운데 역사해 주시옵소서. Господь, действуй среди нас так, чтобы через нас как можно больше людей получили спасение. 주님을 더욱 깊이 알므로 더욱더 깊은 신앙 가질 수 있도록 И 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, глубже познавать Тебя, чтобы вера наша росла. 가까운 하계 수양회도 부족함이 없도록 준비케 하시고 또 이 수양회를 통해서 더 많은 사람들이 주님께로 나올 수 있도록 은혜 베풀어 Господь, дай нам 주시옵소서. подготовиться к летней конференции благополучия, чтобы не было никаких изъянов, Господь, чтобы как можно больше людей новых пришли на эту конференцию и получили спасение. 우리를 구속하시고 И 부활하신 во 주 имя 예수 그리스도의 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего нашего Господа Иисуса возносим эту молитву. Аминь.